하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 저희들 구속하시고 천국의 소망을 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что Ты искупил нас и даешь нам жить теперь, уповая на Царство Небесное. 이 땅에서 소망에 합당한 삶을 살아가도록 교회 가운데로 이끄시고 또 주님의 말씀으로 인도하심을 감사합니다. Благодарим, Господь, что Ты привел нас в церковь и ведешь нас Словом Твоим Божьим, чтобы мы жили достойно упования. 오직 순종함으로써 주님을 기쁘시게 하고 주님께 영광 돌리는 삶을 살아가도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, быть послушанием Слову Твоему, чтобы тем самым могли славить Тебя и радовать Тебя. 어떤 거짓된 가르침이나 도덕적인 부정으로부터 저희들을 보호하여 주시옵소서. Храни нас, Господь, от всякого ложного учения, доктринального, а также, чтобы в морально-нравственном плане мы были всегда чисты. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что в воскресное утро Ты собрал нас всех здесь, в одном месте. 오늘도 저희에게 필요한 말씀을 상고하고 마음에 새기도록 도와주시옵소서. Также, Господь, помоги нам сегодня исследовать Слово Твое Божие, чтобы могли эти слова отложить в сердцах своих. 여러 가지 형편으로 함께하지 못한 형제 자매들 주님께서 일일이 돌보아 주시고 붙잡아 주시옵소서. Усмотри, Господь, каждого брата или сестру, которые по разным причинам сегодня отсутствуют, Господь, оберегай их, помоги им. 흩어진 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Также, Господь, пребывай церквями, расположенными в разных местах, Господь, наполняй их также Словом Твоим Божиим. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 예, 성경 요한복음 12장 찾겠습니다. Итак, сегодня открываем Писание. Это Евангелие от Иоанна, глава 12. Страница 118. 12장 26절입니다. И 26 стих. 12 глава, 26 стих. Давайте читать. «Кто мне служит, мне да последует, и где я, там и слуга мой будет, и кто мне служит, того почтит Отец мой». 예, 26절을 다시 한번 Давайте 읽어보죠. еще раз прочитаем 26 стих. «Кто мне служит, мне да последует, и где я, там и слуга мой будет, и кто мне служит, того почтит Отец мой». 여기 눈에 띄는 단어, 반복되는 단어가 슬루지지죠. Вот нам бросается одно слово, да, одно слово, которое повторяется, это слово «служит». 우리가 성경에서 혹은 신앙생활을 하다가 보면 슬루제니의 슬루지지라는 이 단어를 자주 만나고 사용하게 됩니다. То есть в Библии, а также живя духовной жизнью, мы часто сталкиваемся с вот этим словом «служение», «служить». 그래서 이 말이 정확하게 무슨 뜻인가 한번 좀 생각을 해보고 또 이 섬김의 이모저모 여러 가지 부분들을 함께 생각해 보면 И 좋겠습니다. хотелось бы сегодня более подробно остановиться, да, на этом слове, что такое «служить», и будем говорить обо всем, что связано с этим служением. 신앙생활을 다른 말로 하면 주님을 섬기는 생활입니다. То есть, когда мы говорим о духовной жизни, другими словами можем сказать, что это есть служение Господу. 그래서 주님을 섬긴다라는 이 개념은 아무리 강조해도 지나치지 않아요. И поэтому вот это понятие «служить Господу», как бы мы ни подчеркивали, не будет лишним. 이건 부수적인 문제가 아니라 신앙의 핵심적인 요소이기 때문에 И 그렇습니다. вряд ли эта тема является второстепенной, она на самом деле является очень существенной, главной темой нашей веры. 섬기는 문제에서 실패하면은 모든 신앙생활은 실패입니다. Если человек потерпит поражение в плане служения, тогда во всех сферах его жизни также будет поражение. 그래서 섬김은 신앙생활의 필수적인 요건에 속합니다. И поэтому служение является необходимым словом в нашей духовной жизни. 이스라엘 백성을 애굽에서 건져내신 이유가 뭘까요? Как вы думаете, вот почему Бог, да, израильский народ вызволил из Египта?
하나님을 섬기도록 하기 위해서예요. Это для того, чтобы народ служил Богу. 마찬가지로 신약 시대에 우리를 구원하신 이유는 그리스도를 섬기도록 하기 위함입니다. И то же самое, почему Господь Бог спасает нас в новозаветное время, для того, чтобы мы служили Господу нашему Иисусу Христу. 자, 섬긴다는 말이 무슨 뜻일까? Так что же означает слово «служить»? 자기보다 더 높은 분을 높이는 거예요. Это когда ты возвышаешь, да, вот человека, который выше тебя, 그리고 и служишь ему. 자기보다 더 높은 분을 수종을 드는 걸 말하는 겁니다. И здесь речь идет о том, как ты будешь прислуживать тому, который выше тебя стоит. 반대로 말하면 자신을 낮추는 거예요. 겸손이에요. То есть, другими словами, если сказать, ты себя, наоборот, да, ты принижаешь, то есть смиряешь. Речь идет о смирении нашем. 주님을 섬긴다 그 말은 반대로 자신을 낮춘다는 말이기도 합니다. То есть, когда мы говорим, да, что мы служим Господу, на самом деле, про себя, если это означает, что ты себя в таком случае смиряешь. 그래서 성경에서 섬기다라는 이 단어는 높이고 따르고 순종한다는 뜻이에요. Поэтому в Библии слово «служить» это означает, ты возвышаешь, следуешь и прислуживаешь. 그리고 때로는 예배한다는 의미도 있고 А также здесь включается иногда смысл, что ты поклоняешься Ему. 교회 안에서 여러 가지 일로 봉사한다는 뜻도 있습니다. И также такой смысл, да, что у нас есть разное служение в церкви, тем самым мы служим Богу. 그럼 그리스도인들이 주님을 섬기는 태도를 성경은 어떻게 표현할까요? Но вот насчет того, вот как христиане должны служить, что говорит Библия про это? 자, 로마서 7장 6절 Давайте 보시면 откроем к Римлянам, 7 глава, 6 стих. К Римлянам 7, 6. Страница 194. 7 глава, 6 стих, к Римлянам читаем. «Но ныне, умершие для закона, которым были связаны, мы освободились от него, чтобы нам служить Богу в обновлении духа, а не по ветхой букве». 자, 영의 새로운 것으로 섬겨야 된다 그랬잖아요. Сказано, что мы должны служить Богу в обновлении духа. 이제 죽었던 영혼이 다시 살아났잖아요. 구원받은 사람은 Вот у спасенного человека мертвый дух стал живым теперь, ожил. 그 영의 새로운 것으로 섬긴다. 즉 성령의 공급하심, 성령의 능력으로 섬긴다 그 И 말이에요. теперь он служит, да, Богу в обновлении духа, то есть благодаря силе Духа Святого. 자, 로마서 1장 9절 К Римлянам 찾아보시면 1 глава 9 стих. 예, 9절입니다. Давайте 9 стих 1 главы прочитаем. «Свидетель мне Бог, которому служу Духом моим, благовествований Сына Его, что непрестанно воспоминаю о вас». 아들의 복음 안에서 내 심령으로 하나님을 섬긴다고 돼 있죠. Вот сказано, что я служу Богу Духом моим, благовествований Сына Его. 여기 여러분 성경에 이제 do home이라고 돼 있잖아요. Вот у нас на русском переводе, значит, Духом написано. 근데 이게 영으로도 섬기고 마음으로도 섬긴다는 의미입니다. Здесь, когда написано Духом, здесь подразумевается, да, что служим и душой, и Духом. 자, 그리고 하나님은 거듭나지 않은 사람은 심령으로 그러니까 하나님을 섬길 수가 없어요. И получается, если человек не рожден свыше, да, тогда он не может служить Богу Духом. 왜냐하면 Почему? 하나님은 죽은 자의 하나님이 아니고 산 자의 하나님이라고 했거든요. Потому что сказано, что Бог не мертвых, а живых. 복음을 믿어서 거듭난 자만이 하나님 보실 때 산 자입니다. То есть, а кто такой живой в глазах Бога? Это тот, который уверовал в Евангелие, то есть благую весть, 그 и 사람이 родился свыше. 영으로 마음으로 하나님을 섬길 수 있어요. И этот человек может служить Богу душою и духом. 그럼 거듭나지 않은 사람은 죽은 영이기 때문에 А вот нерожденного человека, да, дух-то мертвый еще. 영이 새롭게 되지 않았기 때문에 Дух еще не обновился у него. 하나님이 아닌 다른 무엇으로 섬기고 있는 거예요. Поэтому он не служит Богу, а служит чему-то другому. 이걸 다른 말로 우상 숭배라고 Другими 합니다. словами, можно сказать, это есть идолопоклонение. 그러니까 하나님 신앙과 반대되는 것은 무신론이 아니고 우상 То 숭배인 есть, 거예요. когда что-то противоречит, там нет веры в Бога, можем сказать не о атеизме, а вообще нужно говорить об
идолослужения или идолопоклонства. 로마서 1장 25절에 보면은 Также к Римлянам 1 главе 25 стихе. 하나님을 아는데 하나님을 섬기지 않는다 То 그랬거든요. есть они знали о Боге, да, но не поклонялись, не служили Ему. 그러면 당연히 진리를 거짓된 것으로 바꾸게 되어 있고 Естественно, тогда они заменяли истину Божью ложью 피조물을 창조주보다도 더 경배하고 섬기게 된다 이렇게 되어 и 있습니다. служили твари вместо Творца. 그래서 모든 거듭나지 아니한 사람은 사실은 우상 숭배에 빠져 있는 거예요. Поэтому все нерожденные свыше люди на самом деле пали в идолослужение, 그래서 поклонство. 우리를 구원하신 목적은 А для чего Бог спас нас? 주님을 섬기도록 하기 Для 위해서입니다. того, чтобы служили Господу. 자, 출애굽기 4장 23절. 4:23. 출애굽기 4장 23절 보겠습니다. Давайте откроем Исход, 4 глава, 23 стих. Страница 61. 23 стих читаем. «Я говорю тебе, отпусти сына моего, чтобы он совершил мне служение, а если не отпустишь его, то вот я убью сына твоего, первенца твоего». 자, 내 아들 즉 이스라엘을 말하고 있습니다. «Отпусти сына моего», здесь имеется в виду израильский 자, народ. 바로에게 이스라엘을 놓아 주어라 그 말이잖아요. То есть означает, что фараон должен отпустить Израиль. 왜? А для чего? 하나님을 섬기도록 하기 위해서, Опять- 나를 섬기도록 하기 Для 위해서입니다. того, чтобы Бог служил ему, то есть Богу. 여호수아 성경 23장 한번 Давайте 찾아봅시다. откроем книгу Иисуса Навина, 자, 여호수아 성경 23장 23 глава, Иисус 우리가 Навин. 익숙한 말씀이 될 것 Мне 같은데요. кажется, там и знакомые довольно для вас слова есть. Страница 250. 13절 15절까지입니다. 23장 13절에서 15절. 23 глава Иисус Навин, с 13 по 15 стихи читаем. Страница 256. То знайте, что Господь Бог ваш не будет уже прогонять от вас народы сии, но они будут для вас петлею и сетью, бичом для ребр ваших и терном для глаз ваших, доколе не будете истреблены сей доброй земли, которую дал вам Господь Бог ваш. Вот, я ныне отхожу путь всей земли, а вы знаете всем сердцем вашим и всею душою вашей, что не осталось тщетным ни одно слово из всех добрых слов, которые говорил о вас Господь Бог ваш. Все сбылось для вас, ни одно слово не осталось не исполнившимся. Но как сбылось над вами всякое доброе слово, которое говорил вам Господь Бог ваш, так Господь исполнит над вами всякое злое слово, доколе не истребит вас с этой доброй земли, которую дал вам Господь Бог ваш». 자, 이방 하나님께서 가나안 7부족을 다 멸절하라고 하신 이유가 Вот 뭐냐면 почему Бог повелел израильскому народу истребить все 7 народов, заселивших ханаанскую землю? 그들을 그대로 두면은 Потому что если их так оставить, 옆구리에 가시가 될 것이다. то они станут терном в ребрах их. 그리고 올무가 되고 Да? 덫이 될 것이다 그 И 말이에요. станут петлею и сетью для них. 사람은 Они. 가까이 하는 것에 영향을 받기 때문에 Вот на человека влияет то, что, с чем он находится близко. 하나님의 백성들이 우상 숭배에 빠질 것을 염려했던 겁니다. То есть, получается, Бог переживал, да, как бы израильский Божий народ не впал в идолопоклонство. 하나님을 섬기는 것과 반대편에 설 수밖에 없기 때문에 То есть тебе ничего не остается, да, как стоять напротив, то есть служить Богу. 하나님을 섬길 수 있는 환경을 그들에게 허락하신 То есть 거예요. Бог как бы допускает вот эту окружающую среду, чтобы они могли тем самым служить Богу. 그래서 여호수아가 말하잖아요. И поэтому Иисус Навин говорит: 너희는 오늘날 섬길 자를 택하라. сегодня избери того, которым будет служить. 나와 내 집은 여호와를 Вот 섬기리라. как раз дом мой и я будем служить Господу. 너희들 애굽에서 살 때 우상 숭배를 했는데 Вот когда вы жили в Египте, вы занимались идолослужением. 우리를 애굽에서 구원하신 여호와 하나님만이 참된 신이다. Но только Господь Бог, который избавил нас из Египта, есть настоящий Бог. 그래서 이 여호와 하나님만 나는 섬기겠다. 나와 내 И 집은. поэтому Иисус Навин говорит, что я и мой дом буду служить вот этому Господу 너희들은 Богу. 분명히 선택해야 И 된다. поэтому вы должны сделать явный выбор. 하나님을 섬길 것이냐 Либо будете служить Богу, 아니면 우상을 섬길 либо 것이냐. будете поклоняться идолу. 하나님이 아닌 모든 섬기는 것은 다 우상에 속하는 겁니다. Потому что все
другое служение, кроме служения Богу, относится как раз к идолослужению. 누가복음 1장 От 75절. Луки 1:75. Евангелие от Луки, 1 глава, 75 стих. 누가복음 1장 75절입니다. 1 глава от Луки, 75 стих. Страница 63. Читаем. «Служить Ему в святости и правде пред Ним во все дни жизни нашей». 자, 우리를 사단에게서 건지셨어요. Вот Бог избавил нас от сатаны. 이거는 종신토록 죽을 때까지 주님 앞에서 두려움 없이 하나님을 섬기도록 하기 위함이라고 밝히고 있습니다. Здесь говорится о том, что мы служили Ему в святости, да, по правде пред Ним во все дни жизни нашей, пока не умрем. 자, 그리스도인이 두려움 없이 하나님을 섬기려면 И чтобы христианин не боязненно служил Богу, 깨끗하게 의롭게 섬겨야 된다는 он 얘기를 하고 있는 должен 겁니다. служить Господу в чистоте праведности. 그래야 두려움 없이 주를 섬길 수 있다고 이렇게 얘기를 И 합니다. поэтому сказано, что он безбоязнен, тогда может служить Господу. 사실 우리가 주님을 섬길 수 있도록 하나님께서 하신 일이 있어요. На самом деле, вот есть то, что Бог сделал, чтобы мы могли без страха служить Господу. 자, 사람이 어떤 존재입니까? Вот что из себя представляет человек. 하나님이 흙으로 사람을 지으셨습니다. Вот Бог сотворил человека из праха земного, так? 생기를 코에 불어 넣으시니 사람이 생령이 됐다 И 그랬죠. вдунул дыхание жизни, и стал человек душой живой, сказано. 사람은 살아있는 영혼인 거예요. Поэтому- 성경적인 정의. Вот есть библейское определение, что из себя представляет человек, душу живую. 그래서 몸도 중요한데 영혼은 훨씬 더 И 중요한 поэтому 겁니다. тело, конечно, важно у человека, но намного важнее душа и дух его. 하나님의 형상대로 지음을 받았고 하나님과 친밀하게 교제하는 삶을 살도록 허락하신 거예요. То есть Бог как допустил, чтобы вот дух человека был создан по подобию Божьему и находился в тесной близости или в общении с Богом? 하나님은 강제로 하나님 섬기는 걸 원치 То 않으십니다. есть Бог не желает, чтобы вот насильно, да, чтобы мы служили Богу. 스스로 원해서 하나님을 섬기길 원하셔요. То есть Богу угодно наше добровольное служение Ему. 그래서 선악과를 두신 거예요. Вот 선악과. поэтому и было росло вот дерево в Эдемском саду, дерево познания добра и зла. 이 선악과를 먹지 말라. И было сказано, не ешьте с этого дерева, 먹는 날에는 네가 정령 죽으리라. ибо в тот день, когда вкусите, умрете. 모든 것들을 자유롭게 먹고 행하되 То есть можно свободно все есть там, да, и поступать как хочешь. 하나님을 잊지 말라. 하나님 중심으로 살라 그 Но 말이었거든요. тем самым через этот запретный плод было сказано, не забывайте о Боге, что Бог должен быть в центре вашей жизни. 먹지 말라. То есть не ешьте. 먹는 날에는 죽으리라 Ибо в 그랬어요. день, когда вкусите, умрете, сказано. 아담이 먹었잖아요. Вот 선악과를. Адам-то съел как раз этот запретный плод. 영혼의 죽음이 먼저 И поэтому 찾아옵니다. прежде всего к нему пришла смерть духа его. 하나님과의 영적인 교제가 끊기는 То 거예요. есть вот это духовное взаимоотношение с Богом, да, или связь с Богом, она прервалась. 그런데 하나님은 우리를 사랑하시기 Но 때문에 Бог же любит нас. 우리가 측량할 수 없는 하나님의 은혜로 말미암아서 И благодаря неизмеримой благодати Божией 하나님은 우리의 영이 살아날 수 있는 길을 마련해 주신 거예요. Бог сделал так, чтобы Он приготовил путь, да, чтобы наш дух мертвый ожил. 고린도 전서 15장 45절에 보면은 1 Коринфянам 15:45. 기록된 바 첫사람 아담은 산 영이라고 했어요. 산 영이 되었다. Там написано, как написано, первый человек Адам стал душою живою. 성경에 마지막 아담이라는 말이 나와요. И также в 마지막 Библии мы 아담. встречаемся с такой фразой, да, это последний Адам еще есть. 마지막 아담은 예수 그리스도를 말하는 Да? А 겁니다. последний Адам, речь идет об Иисусе Христе, да? 예수님이 이 땅에 오신 것은 То есть Иисус для чего пришел в этот мир? 이제 살려주는 영으로서 오시는 거예요. То есть Он приходит для того, чтобы оживить уже наш дух, 아담은 оживотворить. 산 영이 되었다 함과 같이 마지막 아담은 살려주는 영이 되었다 이렇게 돼 И 있어요. сказано, что как Адам первый стал душой живою, так и последний Адам приходит для того, чтобы оживотворить наш дух. 예수 그리스도의 십자가의 복음을 믿는 사람은 그 영혼이 다시 살아나는 겁니다. Если человек 거듭나는 거예요. уверует в благую весть об Иисусе Христе, то есть его дух оживает, речь идет о рождении свыше. 그래서 에베소서 2장 1절에 너희의 죄와 허물로 죽었던
너희 영혼을 살리셨도다. Поэтому в послании к Ефесянам, 2 главе 1 стихе написано, что ваш дух когда-то был мертвым, оживотворил, да? 그래서 죽었던 영이 다시 살아날 수 있는 길을 마련했죠. Поэтому Бог приготовил путь, как вот мертвый дух может ожить. 그래서 하나님과 교제하는 친밀한 교제를 나눌 수 있는 존재로 변화가 되는 거예요. И поэтому человек потом меняется, он становится таким, который имеет уже тесное взаимоотношение, связь с Богом. 더 놀라운 소식이 있는데 Есть еще удивительнейшая весть. 죽었던 영을 살리심과 동시에 성령을 주시는 То 거예요. есть помимо того, что Он оживотворяет мертвый дух наш, одновременно дает нам Духа Святого. 우리는 살아났을 뿐만 아니라 성령이 우리 안에 와 계십니다. То есть мы не 이게 только 거듭난 사람이에요. А жили, но и живой Дух Святой Божий приходит к нам. Да, вот что из себя представляет рожденный свыше человек. 이건 눈으로 볼 수 없는 사실이기 때문에 Конечно, вот этот факт мы не можем видеть своими глазами. 교회 안에서 신앙생활을 하는 가운데 시간의 흐름에 따라서 내게 참으로 성령이 와 계시는가라는 것을 경험할 수 И 있어요. поэтому, живя духовной жизнью церкви, да, со временем мы испытаем на себе, есть ли во мне живой Дух Божий. 성령만 주신 게 아니에요. Но не только Дух Святой дается. 이제는 주와 합해서 한 영이다 이렇게 얘기를 하고 있습니다. И в Библии сказано, что теперь мы соединились с Господом, стали одним Духом. 고린도전서 6장 17절 1 Коринфянам 6 глава 17 стих. 6:17. 1 Коринфянам 6 глава 17 стих. Страница 208. Читаем. А соединяющийся с Господом есть один Дух с Господом. 어떻게 우리가 주와 합합니까? Как мы можем соединиться с Господом? 우리의 영혼을 살리시고 성령이 우리 안에 오셔서 Когда оживает наш мертвый дух и приходит Святой Дух к нам, 주와 합해서 한 영이 되게 하시는 거예요. вот тогда мы соединяемся с Господом и становимся одним Духом с Ним. 이건 우리가 느끼는 게 아니에요. Вот это мы не можем прочувствовать. 이 보이는 게 아니잖아요. А это же невидимое все. Да? 우리는 기록된 하나님의 말씀을 통해서 이것이 사실이라는 것을 알 수 있을 뿐이에요. Вот единственное, что через написанное Слово Божие мы можем узнать об этой истине. 로마서 8장 9절 보시면은 А если к Римлянам 8 главу почитать? К Римлянам, глава 8 и стих 9. Страница 195. Нашли? Читаем. «Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Если же кто Духа Христова не имеет, тот и не его». 내가 그리스도의 사람이라는 것, 내가 거듭난 사람이라는 것을 어떻게 알 수 있느냐? Как я могу узнать, что я Божий человек, рожденный свыше? 여기 하나님의 영이 거하시면 그랬잖아요. Если только Дух Божий живет в вас. 혹은 이걸 다른 말로 그리스도의 영이 거하시면 그랬어요. Или другими словами, если Дух Христова 자, мы имеем. 성령은 То есть Дух Святой. 하나님의 영이라고도 부르고 그리스도의 영이라고도 불러요. Про Духа Святого можно называть, значит, это и Дух Божий, а также Дух Христов. 그러니까 그리스도의 영이 하나님의 영이 없으면 하나님의 사람 아니다 그랬잖아요. Значит, если нет Духа Божия, нет Духа Христова, тогда мы и не Божьи люди. 여러분은 하나님의 영이 여러분과 함께 거하십니까? Вот у вас, допустим, да, вот Дух Божий живет с вами или в вас. 우리 속에 그리스도의 영이 거하십니까? Или, допустим, пребывает в нас Дух Христов. 참 곤란한 질문이잖아요. Это сложноватый вопрос, да? 구원받고 성경을 읽는데 То есть после получения спасения читаем Библию. 이런 말을 보면 참 И когда 어려웠어요. встречаемся с такими словами, сложно мне было, 글자 например. да? 그대로는 이해가 되는데 Вроде буквально читаешь, понятно. 내 편에서는 А со своей 뭐 стороны 느끼는 것도 없고 я ничего не чувствую, 보이는 ничего. 것도 없고. Я ничего не вижу. 내가 이거 어떻게 알아요? Думаю, как это понять, этот стих? 그런데 성경은 분명하게 이렇게 성경에서 하나님이 말씀하고 있어요. Но в Библии вот четко Бог так и говорит. 그런데요, 하나님의 영이 거하시면 Но вот эта фраза, если Дух Божий живет в вас, 우리의 마음과 생각과 우리의 삶 속에서 분명하게 드러나는 게 사실입니다. тогда это будет правильно, если это будет открываться, да, или проявляться через наши мысли, думы наши, через нашу жизнь. 그러니까
자기를 들여다보면서 하나님의 영이 있느냐 하고 찾으면은 해답이 아니에요. И когда будем заглядывать в себя, живет ли там Дух Божий, мы не найдем ответа. 보이는 것이 아니기 때문에 Поскольку это 그렇습니다. относится к невидимой сфере. 자, 베드로전서 1장 1 Петра, 1 глава. 베드로전서 1장 22절 1 Петра, 1 глава, 22 стих, страница 173. 1 глава, 22 стих. Читаем. «Послушанием истине через Духа, очистивших души ваши, к нелицемерному братолюбию, постоянно любите друг друга от чистого сердца». 자, 너희가 진리를 순종함으로 즉 복음을 믿음으로 그 말입니다. Вот эта фраза «послушанием истине через Духа», то есть, когда вы уверуете благую весть о 너희 Христе, 영혼이 깨끗해졌다. тогда вы очищаете души 죄 ваши. 용서를 받았다 그 말이에요. Это означает, вы получаете прощение грехов. 구원받은 이후에도 И после получения спасения 진리를 순종함으로써 우리가 깨끗하게 살아갈 수 있는 거예요. мы можем также послушанием истине жить чистой жизнью. 그러니까 내 안에 성령이 거하신다는 것을 어떻게 알 수 있느냐? Поэтому вопрос, как я могу узнать, что Дух Божий живет во мне? 거듭났다, 구원받았다고 말한 이후에 계속해서 하나님의 말씀에 순종하고자 하는 의지가 있느냐, 추구하는 경향이 있느냐를 따져야 되죠. Нужно смотреть, после того, как ты утверждаешь, что родился свыше, да, есть ли у тебя вот эта тенденция в твоей жизни, да, быть всегда в послушании истине, то есть Слову Божьему. 그러면 완전히 거룩하지는 않을지라도 И тогда, даже если не достигнув вот это совершенство, совершенной святости, 거룩을 추구하고 Да. 살아가게 돼 ты 있고 будешь всегда стремиться к этой святости, вот так хочешь жить. 결과적으로 И в итоге 자, 형제를 사랑하기에 이르러는 거예요. будешь любить брата и сестру. 그러니까 형제 자매를 사랑하게 돼 있어요. То есть будешь любить братьев и сестер. 자, 하나님은, к этому дойдешь. 하나님은 사랑이시라 그랬죠. Вот говорится, что Бог есть любовь. 그 하나님의 영을 받았습니다. И мы приняли вот дух этого Бога. 그러니까 사람들과 관계 속에서 바라보는 입장 자체가 달라지는 И 거예요. поэтому уже совершенно по-другому смотрим на людей. То есть у нас взаимоотношения такой братской любви, да. 하나님의 사랑의 영을 받았기 때문에 형제 자매를 사랑하게 돼 있고 И ты будешь любить брата или сестру, поскольку ты принял вот этот Дух Божий, основанный на любви. 구원받지 아니한 사람들을 보면은 불쌍히 여기는 마음이 생기는 거잖아요. И когда мы смотрим на еще неспасенных людей, да, у нас появляется жалость по отношению к их 그러니까 형제 душам. 자매만 사랑하는 게 Поэтому 아니에요. не только братьев и сестер поверим и любим. 거듭나지 아니한 사람도 사랑해요. То есть мы будем любить и тех, кто еще не родился свыше. 그래서 그들을 말씀으로 진리로 초대하는 И 거잖아요. поэтому мы приглашаем 거듭나자고 их, да, 얘기하는 거잖아요. приглашаем их к слушанию Слова Божьего, к истине, чтобы они также могли родиться свыше. 영혼을 깨끗하게 하고 그 다음에 거짓이 없이 형제를 사랑합니다. Итак, очистив души ваши к нелицемерному братолюбию. 이게 사실이니까 Это правда? 마음으로 피차 뜨겁게 사랑하라. И поэтому надо постоянно любите друг друга от чистого сердца, то есть горячо любите. 왜? 사랑하기 어려운 여러 가지 조건, 환경이 있기 때문에 그러는 거예요. Потому что нас всегда окружают такие условия, да, или окружающая среда такая, что не можем всегда любить. 자, 그 사람이 진리를 순종하느냐, Вот насколько он послушен истине Божией, 그 사람이 거룩을 추구하고 사느냐, живет ли он, 깨끗하게 살려고 하느냐, стремясь к чистоте, к святости, 그리고 형제 자매를 사랑하는 쪽으로 삶이 늘 기울어지느냐, и всегда ли старается в своей жизни все же любить, иметь братолюбие. 이것이 사실이라면 Если это действительно имеет место, 성령이 와 계실 뿐만 아니라 주와 한 영이다 이렇게 말할 수 있는 тогда 거예요. можем сказать, что не только пребывает в нем Дух Божий, но он соединился с Духом Господа. 자, 그래서 사람이 구원을 받았다, 거듭났다 그러면 Когда мы говорим, что человек получил спасение, то есть родился свыше от Бога, 마음에서 생각하는 경향을 스스로 살펴볼 수 있잖아요. то есть сам он посмотреть, о чем он больше думает, да, вот направление его мыслей он может определить. 구원받은 이후에 자기의 그 행위가 변화가 되는 것을, 생활이 변화가 되는 것을 실제로 볼 수 있잖아요. То есть после получения спасения он реально может удостовериться или увидеть, насколько изменилась его жизнь, да,
изменились мысли его, 그러니까 мышление. 조금 바뀌는 게 아니고요. И тогда он не только просто чуть-чуть меняется, 완전히 바뀌게 то 돼 есть 있어요. человек 완전히. должен совершенно измениться. 사람을 보는 눈도 바뀌고 세상을 보는 눈도 완전히 바뀌는 То есть 거예요. полностью меняется его взгляд на людей, на этот мир. 너무나 분명한 변화이기 때문에 Это явно такое изменение, перемена, поэтому 알아차릴 수 있지요. вполне очевидно, и поэтому человек может сам догадаться. 자신도 알고 Он и сам будет знать, 형제 자매도 알고 также братья и сестры, глядя на меня, будут знать. 주변에 구원받지 아니한 사람들도 나를 보고 압니다. И даже неспасенные люди, которые окружают меня, глядя на меня, могут догадаться. 사람이 구원을 받았다 그 말은요. Когда мы говорим, что человек получил спасение, 낡은 집을 리모델링했다, 리몬트했다는 말이 아니에요. здесь не имеется в виду, что вот старый дом отремонтировали. 낡은 집은 Если старый дом, 좋아질 가능성이 전혀 없기 때문에 в этом старом доме нет абсолютно вот этой вероятности того, что там все может улучшиться, стать совершенным. 새 집을 지었다는 얘기예요. 새 집을. Поэтому речь идет о том, что построили новый дом. 완전히 새로운 성품인 거예요. Это совершенно новое качество, новый характер. 새로운 성품이 있기 때문에 새로운 생활을 하게 돼 있는 И 겁니다. благодаря своим новым качествам характера человек будет жить, естественно, новой жизнью. 그 특징이 너무도 뚜렷하기 때문에 А эта особенность слишком очевидна и ясна, 구원 받은 것을 안다고 이야기할 수 и 있어요. поэтому можем сказать, что этот человек получил спасение. 죽어봐야 아는 거 절대 Ни в 아닙니다. коем случае, что только после смерти ты узнаешь, спасен или нет. 자, 그래서 Поэтому 확실하게 변화가 된다. вот четко идут изменения у человека в жизни. 그래서 섬기는 것 자체가 확실히 달라지는 거예요. Естественно, и само служение, да, оно будет отличаться. 구약 시대에 믿는 자들도 하나님을 섬겼다고 표현되어 А 있습니다. в ветхозаветное время там есть такое выражение, что верующие люди служили Богу. 사도행전 13장에 В 보면은 книге Деяний апостол 13 главе 다윗 얘기가 나옵니다. речь идет о Давиде. 다윗은 당시에 하나님의 뜻을 조차 섬기다가 잠들었다 이렇게 돼 있어요. Написано, что Давид в свое время, да, он служил Господу и уснул. 우리 인생이 이렇게 평가가 된다면 얼마나 И как было 영광스럽겠어요. бы хорошо, да и было славно, если бы нам также дали оценку такую нашей жизни. 다윗 시대에도 수많은 사람들이 지구상에 살고 있었는데 Во времена Давида сколько людей жило на этой земле, 당시에 но в то время 그때 다윗은 Давид как раз 하나님을 섬기다가 잠들었다. сказано, что он, служа Господу, умер. 더 이상 좋은 표현이 Да? 없어요. Где еще найдешь более лучшее 자, выражение? 여러분의 인생을 Вот если- 한 문장으로 압축하라고 하면 뭐라고 얘기하겠습니까? Вот если бы вам дали задание, да, кратко, одним предложением охарактеризовать свою жизнь, что бы вы сказали? 어떻게 표현하는 게 좋겠어요? Как бы вот выразили вы свою жизнь одним 가끔은 성경의 предложением? 표현을 보면서 자신과 비교를 해봐요. То есть, когда мы читаем какие-то выражения, находим из Библии о жизни, да, вот сравните с собою. 자, 내가 죽으면 Если я умру, 자, 나는 묘비가 만약에 вот, 세워진다면 допустим, надгробный памятник поставят на моей могиле. 뭐라고 적어둘까? Вот какой бы текст бы я хотел, чтобы там поместили? 최고의 찬사가 뭐겠어요? Как бы тебе самое вот это лучшее прославление какое или воспевание? 당시에 하나님을 섬기다가 잠들다 아니겠어요? Разве не так, как у Давида, что он служил в свое время Богу и уснул, то есть умер? 사람들의 무덤에 가서 묘비에 뭐라고 적어져 있는지 한번 봐보세요. Обратите внимание на кладбище, когда будете, да, что там пишут на этих надгробных 뭔가 памятниках. 의미 있는 말을 사람들이 기록하려고 Ну, 하거든요. люди стараются написать только что-то означающее, да. 하나님의 뜻을 좇아서 섬겼답니다. Значит, Давид, то есть эти люди, они служили по воле Божией. 자기 뜻을 Да? 쫓아서 섬긴 게 Они 아니에요. не служили по своей воле. 우리가 부모에게 효도를 한다 그럴 Вот 때에 когда мы говорим, что мы почитаем родителей, 부모에게 선물을 하고 싶습니다. вот я хочу подарить что-то родителям. 자, 내가 원하는 거를 선물해야 됩니까? 부모가 원하는 걸 선물해야 Какой 됩니까? подарок я должен принести? То, что я хочу подарить, либо то, что, чем я могу угодить родителей? 부모가 원하는 걸 Конечно, 선물해야죠. то, что они 그게 хотят. 부모의 진짜 Да? 기쁨이 되는 Вот такой 거잖아요. подарок я должен избрать, чтобы действительно порадовать их. 우리도 하나님을 섬기되 Мы тоже таким образом служим Богу. 다른 말로 하면 신앙생활을 하되 Другими словами, живем духовной жизнью. 내 뜻과 내 방식대로 하는 것이 아니고 То есть мы не делаем это по воле своей, по своим методам и способам, 하나님의 뜻대로 а подстраиваемся под волю Божию. 하나님이 말씀하시는 방법대로 섬기는 거예요. То есть мы служим Господу по слову, которое Он сказал. 이 문제도 한번 생각해 볼 필요가 Поэтому 있어요. стоит нам также подумать об этой
над этим вопросом. 많은 사람들이 하나님을 섬긴다고 Сколько 하는데 людей говорят, что они также служат Богу, 자기의 기쁨, 자기의 만족을 위해서 но это делают для своей радости, для того, чтобы принести себе удовлетворение. 그래서 자기는 항상 기쁘다고 얘기를 И 해요. говорят они, что они всегда радуются. 내가 기뻐할 때에 Вот когда я радуюсь, 하나님도 기뻐하실까 하고 한 번만 질문해 보면 хотя бы один 좋을 텐데 раз задать нужно вопрос, да, а вот Бог тоже радуется, и все. 다윗에게서 배울 거는요. 하나님의 뜻을 쫓아서 섬겼다는 거예요. Вот чему можем научиться у Давида, да, что он служил Господу по воле Божией. 다니엘이 사자굴에 갇혔을 Вот 때에 когда Даниил оказался в львином рве, 왕이 말하잖아요. и царь же сказал, 너의 항상 섬기는 네 하나님이 너를 구원하시리라. что твой Бог, которым ты всегда служишь, он спасет тебя. 이방인 왕이에요. Это был языческий царь. 근데 다니엘이 하나님 섬기는 걸 알아요. Но он знал, что Давид служит Богу. 그래서 네가 그냥 섬기는 게 아니라 항상 섬기는 하나님이라 И 그랬어요. этот царь говорит, что ты не просто служишь Богу, а ты всегда служишь этому Богу. 그래서 하루가 지나고 이것도 이른 라코디. 아침에 일찍이 왕이 사자굴에 와서 뭐라고 묻습니까? И проходит день, а потом рано утром этот царь приходит к этому рву, и что он говорит? 내 하나님이 너를 구원하는데 성공하셨느냐? То есть преуспел ли твой Бог, чтобы спасти тебя? 이방인 왕의 눈에도 다니엘은 항상 하나님을 섬기는 사람이었던 То есть в глазах 거죠. этого языческого царя он видел, Давид был всегда тем, который служил Богу. 거듭난 믿음은요. Если взять вот это рожденное свыше веру, 감추는 게 아니에요. да, ее не спрячешь. 명확하게 Да? 드러나는 Она 거고. четко, вот очевидно, она проявляется. 그러니까 내 주변의 И 사람들이 поэтому люди, окружающие меня, 내가 어떠한 믿음을 가지고 있는지 명확하게 알도록 돼 있습니다. они четко будут знать, какая у меня вера. 믿음은 А вера, 기침과 같아서 숨길 수가 да, 없어요. эту веру нельзя скрыть, допустим, как кашель или как чихание. 기침이 나오잖아요. 이걸 어떻게 감춰요? Если хочется кашлять, ну как это удержишь? 세상에 감출 수 없는 것이 기침과 사랑이라고 Он 그러는데 говорит, что в мире невозможно скрыть две вещи. Это кашель и любовь. 우리의 믿음도 결단코 삶 속에서 감출 수 И 없어요. поэтому нашу веру мы не можем никогда скрыть в своей жизни. 내 Она 주변 사람들이 проявляется. 나를 그리스도인으로 인정하느냐 그 말이에요. И поэтому вопрос, окружающие меня люди признают во мне христианина? 내가 입으로 나는 하나님을 섬깁니다. 나는 교회에 다닙니다. 이렇게 말하는 거 말고요. Я не имею в виду, когда мы устами говорим, что я служу Богу, я хожу в церковь. Не это имеется в виду. 주변의 사람들이 스스로 Да? А чтобы сами люди, окружающие меня, 저 사람은 틀림없이 하나님을 섬기는 사람이다. дали такую оценку, что этот человек точно служит Богу. 그런 판단, 그런 인정을 받고 사시느냐 하는 То есть, 문제죠. и теперь вопрос, вот такую оценку, такое суждение мне дают? 신약 시대의 사도들도 하나님을 철저하게 섬겼습니다. Апостолы новозаветного времени, как же они тщательно служили Богу от всего сердца. 사도행전 23장 1절에 보면은 Деяние 23:1. 사도 바울이 말합니다. Апостол Павел говорит, 오늘날까지 내가 범사에 모든 일에 양심을 따라서 하나님을 섬겼다. до сегодняшнего дня я во всем служил Господу по совести своей. 바울도 하나님을 섬겼다고 얘기를 То есть 해요. Павел говорит, что он служил Богу. 그래서 온전해진 양심으로 섬겼다는 То есть 겁니다. он служил по совершенно совести своей. 사도들의 전도로 구원받은 성도들도 동일한 신앙을 고백합니다. И также вот те верующие святые, которые получили спасение благодаря благовестию апостолов, то же самое исповедуют они. 데살로니가 전서 1장 9절에 보면은 1 Фессалоникийцам 1:9. 그들이 신앙을 간증을 Вот 합니다. они свидетельствуют о своей вере, 어떻게 우상을 버리고 하나님께로 돌아와서 как они оставили идолов, обратились к Богу. 사시고 참되신 하나님을 섬기고 있는가를 얘기했어요. Они рассказывали о том, как они служат живому истинному Богу. 그러면서 지금도 우리는 주님이 재림하시는 것을 기다린다. И они говорят, что вот теперь мы живем в ожидании второго пришествия Господа. 주님을 섬겼을 뿐만 아니라 재림 신앙을 가지고 То 있었던 есть они не 거예요. только служили Богу, у них была вера, основана на ожидании второго пришествия. 과거에 구원 얻은 믿음만 붙들고 살지 않습니다. То есть они не держатся только за веру, которую когда-то раньше получили. 항상 신앙이라는 것은 Вот всегда, когда говорим о вере, 현재 진행형이고 то есть это настоящее продолженное время имеется в 미래의 виду. 완료예요. 미래의 완성이 되는 И 거예요. также
будущее совершенно времени. Вот 많은 это мы должны 많은 учесть. 사람들이 Многие люди 한때 구원받았던 그것만을 붙잡고 살아요. держатся только за эту спасенную когда-то раньше веру. 그것이 진실한 걸 어떻게 하냐 그 А вот 말이에요. как ты можешь доказать, что действительно ты получил спасение 그 тогда? 믿음이 현재 진행되고 있지 않다면 Если сейчас, в настоящее время, эта вера не проявляется, 그냥 단순하게 과거의 사건에 불과한 거예요. тогда все 그것은. это будет относиться к прошлому какому-то событию, что однажды ты получил веру. 참된 믿음은 А ведь настоящая вера, 과거도 있고 она соотносится и к прошлому, 현재도 и к 있고 그리고 настоящему. 미래도 있는 Да? 거예요. И есть эта вера и будущее. 과거에 멈춰버렸다면 Если ты остановился в прошлом времени, 무엇으로 구원을 증거하겠느냐 그 말이죠. тогда как ты можешь доказать, или чем можешь доказать свое спасение? 데살로니가 전서 1장 1 Фессалоникийцам, глава 1, страница 247. 데살로니가 전서 1장 1 Фессалоникийцам, глава 1, 9절 10절 한번 9-10 읽어보겠습니다. стихи читаем. «Ибо сами они сказывают о нас, какой вход имели мы к вам, и как вы обратились к Богу от идолов, чтобы служить Богу живому и истинному, и ожидать с небес Сына Его, которого Он воскресил из мертвых, Иисуса, избавляющего нас от грядущего гнева». 데살로니가 교회 성도들의 간증인데요. То есть это свидетельство верующих или святых церкви 그들이 Фессалоника. 스스로 말했어요. Они сами говорят о себе. 우리가 어떻게 너희 가운데 들어간 것과 Они рассказывают нам, сказывают, какой вход имели мы к вам. 즉, 어떻게 내가 하나님의 말씀을 듣게 되었는가를 지금 얘기하는 То 거예요. есть они 경로를. рассказывают о пути, да, вот каким образом они дошли до слушания Слова Божьего. 그리고 하나님 말씀을 듣고서 И услышав Слово Божие, 너희가 어떻게 우상을 버리고 как вы оставили своих идолов, 어떻게 죄를 да? 버렸는지 То есть как вы оставили грехи свои, 우상 숭배를 어떻게 떠났는지 как вы отошли от идолослужения. 죄를 버리는 거잖아요. То есть это тем самым они оставили свой грех, 그리고 да? 하나님께로 돌아왔다. И обратились к Богу. 회개와 믿음을 얘기하고 있는 겁니다. Здесь имеется в виду покаяние, уже вера. 회개하고 믿음을 가진 거예요. То есть они покаялись и уверовали. 여기서 멈추지 Но 않습니다. здесь они не остановились. 사시고 참되신 하나님을 섬기며 Чтобы служить Богу живому и 계속되고 истинному. 있잖아요, То есть 계속. это продолжается все, да? 섬긴다는 거 현재 지금 То есть служить, значит, они сейчас служат. 한때 내가 신앙생활을 참 잘했어요. Одно время я так преуспевал в своей духовной жизни и вере. 과거에 잘못한 사람이 누가 있어요? А кто в прошлом плохо поступал, что ли? 사람들에게 다 물어보세요. Вот спросите всех людей. 지금은 이런 모습이지만 Вот сейчас-то я вот так, вот у меня, я 나도 так. 한때는 괜찮았다고 다 그래요. И все говорят, да, сейчас такое, но и раньше тоже, я, в общем, был замечательным. 근데 믿음의 세계 속에서도 그런 공식을 적용하는 Но 거예요. когда вот такое же уравнение они применяют, что касается веры, вот когда говорят о вере, 과거에는 참 자기가 신앙생활 잘했다는 거예요. то есть имеется в виду, что раньше он так хорошо духовной жизнью жил. 그걸 강조하는 이유가 А 뭐예요? почему он хочет это подчеркивает? 지금은 못한다 그 Это говорит 말이잖아요. о том, что сейчас я не преуспеваю. 여러분, 우리의 믿음은 Вы знаете, наша вера, 과거의 측면도 있고 현재의 측면도 있어요. там есть вот эти аспекты прошлого времени и настоящего времени. 현재가 없다면 아무 소용 Да? 없어요. Если настоящие упущены, какой толк? 현재의 신앙이 없다면 과거의 신앙을 증거할 수가 없다 그 Если 말이에요. нет веры в настоящее время, как ты можешь доказать, что у тебя была вера и в прошлом? 지금도 사시고 참되신 하나님을 섬기느냐 물어야죠. Нужно спросить, сейчас я служу Богу живому и истинному? 그리고 И 죽은 자들 가운데서 다시 살리신 그 아들이 теперь вот это, 하늘로부터 강림하심을 기다린다. ожидаю ли я с небес Сына Его, то есть второго пришествия Господа, который воскресил из мертвых? 이스라엘이 수천 년 동안 메시아를 Вот в 기다렸어요. течение тысячи лет, несколько тысяч, Израиль ожидал Мессию. Да? 마침내 하나님이 작정한 때에 오셔서 구속을 완성하셨어요. И, 십자가에서. наконец, сам Бог пришел в определенное время и совершил искупление на кресте. 사흘 만에 부활하시고
하나님 보좌 우편에 На 앉으셨습니다. третий день воскрес и сел одесную Бога, то есть справа от Бога. 승천하실 때 하나님이 주신 약속, И вот когда Иисус возносился, Он дал обещание. 다시 오신다고 약속을 Он сказал, что 하셨어요. Он вновь вернется. 이 말씀은 아직 이루어지지 않고 있습니다. Это слово, конечно, еще не исполнилось. 이 말씀을 하신 지 2000년이 지났습니다. После сказанных этих слов уже прошло 2000 лет. 하나님은 거짓말을 하실 수 없는 분이에요. А мы же знаем, что Бог не может обманывать. 하루하루 지나갈수록 И чем день за днем идет, 주님이 다시 오신다는 것이 더욱 현실적이 되는 거예요. то есть получается, насколько реально, да, вот это приближение второго пришествия 소망을 Господа. 하나님께 두는 겁니다. То есть ты уже надеешься только на Бога. 우리의 소망이 뭐예요? И поэтому наша надежда в чем 이 заключается? 땅에서 잘 되는 겁니까? Преуспевать на этой земле, процветать? 주님이 다시 오시는 거, Нет, мы ожидаем Его второго пришествия Иисуса Христа. 영원한 하나님의 나라에서 И чтобы 영광 중에 살게 될 것, 주님과 함께. что мы надеемся на то, что будем вместе с Господом жить в вечном Царстве во славе всей. 그날이 가까워옵니다. И вот этот день приближается. 이 소망을 딱 붙들고 있는 거예요. То есть они держались вот за эту надежду. 그러니까 당시에 온갖 유대인의 핍박과 로마인의 핍박을 견뎌내는 И 거예요. поэтому 이 они 소망 смогли, 때문에. благодаря вот этой надежде, смогли выдержать всякие вот эти гонения со стороны иудеев и от римлян. 소망으로 말미암아서 인내를 한 거예요. То есть это терпение, упование было. Благодаря терпению, упованию они терпели. 육신적으로 고집부린 게 아니다 그 Это не 말이에요. значит, что просто физически они настаивали на чем-то своем. 그래서 그리스도인에게는 세 가지가 있는 И 거예요. поэтому у христиан есть три вещи. 믿음과 Есть вера, 사랑과 надежда 소망이 있는 и 거예요. любовь. 믿음은 과거, Вера уже относится к прошлому, то есть 그리고 когда-то он 사랑은 заимел. 현재, Любовь это относится к настоящему, 소망은 미래예요. а надежда относится к будущему. 그래서 믿음의 역사가 있고 Поэтому есть действие веры, 사랑의 수고가 있고, есть труд любви. 그러니까 지금은 수고하는 거예요. Поэтому сейчас и трудимся, да? 복음을 위해서 수고하는 거고 ради 복음에 협력하기 위해서 수고하는 Благовестие, 거예요. чтобы подвязаться в деле благовествования, мы трудимся. 그리고 소망이 있기 때문에 인내하는 거예요. И, 어떤 어려움 и поскольку 가운데서도. есть у нас надежда, поэтому мы терпим, несмотря на все 인내 중에서 трудности. 중요한 게 뭐예요? Вот среди терпения, что является важным моментом? 끝까지 성경적인 믿음을 견디는 거예요. Чтобы до конца претерпеть 믿음을 вере, 보존하는 да? 겁니다. Вере, основанной на Библии. То есть мы сохраняем эту веру. 마라톤 경기를 Вот 하는데 идет марафонский бег. 40km까지 뛰었어요. Вот человек до 40 километров пробежал, 40 그리고 километров 멈췄어요. и остановился. 아무 소용 없어요. А что толку от этого? 42.195km 다 뛰어야 되는 거. 완주. Полностью нужно пробежать весь этот бег, да, вот дистанция 42 километра. То есть 지금 믿음이 и 있다고 해서 или от того, что у меня сейчас есть вера, 마침내 Да. 다시 오시는 주님 앞에 서지 못하면 и если я так и не смогу предстать перед Господом, который придет во второй раз, 헛된 수고를 한 тогда у 거예요. меня был напрасный труд в вере. 그래서 Так? 참된 믿음은 Поэтому настоящая вера 마침내 주님 앞까지 Да. 반드시 갑니다. – это когда непременно ты доходишь до Господа. в конце. 끝까지 가지 못하는 것은 거짓된 А кто 신앙이에요. до конца не доходит, значит, у него была ложная вера. 마귀가 수많은 곁길을 만들어 놨어요. Вот сколько дьявол приготовил всяких вот неправильных путей для нас. 교묘한 да? 말이 있고 교묘한 방법으로. Вот есть коварные такие искусственные слова, коварные способы у него. 자, 그래서 우리가 지금 섬기지 않는 사람의 구원은 보장받을 수 없다. Поэтому, если человек сейчас не служит Господу, мы не даем гарантии, что он спасенный человек. 우리는 하나님을 섬겨야 되는데 Мы должны служить Богу. 어떻게 섬겨야 되느냐? Вот только как должны служить? 영으로 섬기고 마음으로 섬겨야 된다. То есть, 성경 이렇게 Библия 얘기하고 говорит, что 있습니다. духом, да, всегда включается и душой, и духом должны служить Господу. 심령이 가난한 자는 복이 있나니 천국이 저희의 Вот, 것임이라. блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. 자신의 절대적인 가난을 알아야 돼요. Ты должен знать, в чем заключается твоя абсолютная нищета, в чем она. 나는 하나님의 의가 없다. Что у меня нет этой правды 나에게는 Божией, 죄만 да? 있다. Что у меня есть только грехи. 이게 가난이에요. 심령의 Вот что 가난함. означает нищий духом. 그래서 Поэтому 예수 그리스도를 우리에게
제시하신 거예요. 주신 И 거예요. поэтому нам дан как раз Иисус Христос. 회개하고 예수 그리스도를 믿을 때에 Когда человек покается и уверует в Иисуса Христа, 성령이 오시거든요. в это же время Дух Святой 그래서 приходит. 심령이 새롭게 되어서 주님을 И 섬기는 거예요. поэтому уже в обновленным духом ты служишь Господу. 그래서 마음을 다해서 하나님을 섬기는 Мы 겁니다. служим Господу всем сердцем, всей душою. 자, 다윗이 솔로몬에게 유언을 합니다. Когда Давид дает напутственные слова, завещание Соломону, 내 아들 솔로몬아, он говорит: сын мой Соломон, 네 아비 하나님을 네가 알고 ты знаешь Господа, которым служил твой отец, 온전한 마음과 기쁜 뜻으로 섬기라. и служи ему, да, совершенно сердцем, с радостью. 온전한 마음이라 То есть 그랬잖아요. записано совершенным сердцем каким-то. Вот. 마음이 들어가야 되는 겁니다. То есть имеется в 모든 виду- 신앙의 행위 속에서는 То есть, что касается всех дел веры, мы должны вкладывать в свое сердце. 마음으로는 싫은데 Допустим, ты душой не хочешь, 억지로 하는 거 있잖아요. когда заставляешь себя делать. 하나님 Бывает. 기뻐하지 Что-то это 않으셔요. не угодно будет Богу. 마음이 들어가야 돼요. Нужно 반드시. обязательно вкладывать в свое 자원하는 сердце. 마음. Доброхотное сердце 그래서 еще. 온전한 마음과 기쁜 뜻으로 섬기는 И 겁니다. поэтому в святости, то есть в совершенстве Духа и с радостью мы служим Господу. 자, 역대상 28장 9절 한번 볼까요? Давайте посмотрим. Первое Паралипоменон. 역대상 Первое 28장 Паралипоменон. 9절. 28 глава, стих 9, страница 458. 28 глава, стих 9, страница 458. Давайте читать. «И ты, Соломон, сын мой, знай Бога Отца твоего, и служи Ему от всего сердца и от всей души, ибо Господь испытует все сердца и знает все движения мыслей. Если будешь искать Его, то найдешь Его, а если оставишь Его, Он оставит тебя навсегда». 자, 솔로몬에게 너는 내 아비의 하나님을 먼저 알고죠, 알고. Он говорит: Соломон, сначала ты знай Бога Отца твоего. 자, 올바로 아는 То 거예요. есть нужно правильно знать о Боге 그 다음에 온전한 마음과 기쁜 뜻으로 섬겨야 и 된다 служи 그랬습니다. Ему от всего сердца и от всей души. 그래서 우리가 어떻게 섬겨야 되냐라고 얘기했을 때에 Когда мы говорим, а как надо служить Богу? 온전한 마음이 있어야 된다. От всего сердца нужно 자, служить. 히브리서 12장 28절. Евреям 12:28. 히브리서 12장 28절입니다. 12 глава к Евреям, 28 стих. Страница 273. 12 глава, 28 стих. «Итак мы, приемля царство непоколебимое, будем хранить благодать, которую будем служить благоугодно Богу с благоговением и страхом». 결코 변동하지 않을 하나님의 나라를 받았어요. То есть мы приняли, 구원받은 사람은 спасенные люди, они приняли вот это царство непоколебимое. 세상의 나라들이 일어나고 멸망하고가 계속 반복되잖아요. А в этом мире, да, появляется новое государство, царство, потом они идут на погибель, рушатся. 근데 우리에게 Но у 믿는 нас- 자에게 주신 하나님의 나라 천국은 Но нам, верующим, дано Царство Божие, да, Царство Небесное. 새하늘과 새 땅은 Это же новое небо, новая земля будет. 영원히 변동치 Да. 않을 나라다 그 И 말이에요. это 영원할 царство- 것이다 그 말이에요. Это Царство будет непоколебимое, то есть вечное, 우리가 неизменное. 그런 엄청난 나라를 И 받았으니까 поскольку мы получили вот такое великолепное царство, 자, 은혜를 받자 здесь 그랬어요. будет написано, будем хранить благодать. 감사하자 그 То есть 말입니다. имеется в виду, будем жить благодарностью, 이로 말미암아서 которую будем 경건함과 두려움으로 하나님을 기쁘시게 섬길지니 이게 마땅하다 그 말이에요. служить благоугодно Богу с благоговением и страхом. Так и получится. 경건하게 살지 А 않으면서 когда человек не живет благочестивой жизнью, 깨끗하게 살지 않으면서 не живет в чистоте, 죄 가운데 살면서 утопает в грехе, 죄를 버리지 않으면서 не может отказаться от греха 내가 하나님을 섬긴다. и говорит, я служу Богу. 거짓말이잖아요. Он же лжет тем самым. 마땅히 버릴 것을 버려야 되는데 А вот то, что, от чего нужно отказаться, нужно действительно отказаться. 품속에 딱 넣고 А 있는 когда ты 거예요. держишься, зацепляешься, не хочешь упустить, 그러면서 하나님을 섬긴대요. еще говорит, что он служит Богу. 그러면서 구원 받았다고 И 말을 해요. говорит, что еще он спасенный. 과연 그게 진실한가? Действительно ли это правда тогда? 그거를 끝내 버리지 못하면은요. Если в конце концов он не сможет отказаться, отбросит это все,
감추인 죄, 자기만 아는 죄, Вот когда имеет вот этот скрытый грех, да, о котором 자기 품에 있는 죄, только он знает, который держит, цепляется за этот грех. 이것을 끝까지 버리지 못하면서 Если так и до конца он не сможет избавиться, 구원받았다? а тем временем говорит, что он спасенный, 누가 속인 거예요? тогда кого он обманывает? 자기가 자기를 속인 Так 거예요. сам себя и обманывает. 자기로서 자기를 헤아리니까 어리석은 거예요. То есть сам себе дает оценку, насколько это глупо. 어떤 죄가 딱 우리 삶에 들어올 때요. Вот когда какой-то грех входит в нашу жизнь, 아, 내가 시험을 받는다 생각해야 돼요. нужно сразу подумать, ой, я сейчас нахожусь в испытании, да? 유혹을 받는다. То есть Бог испытывает меня, либо дьявол искушает 뭐에 меня. 대해서요? Насчет чего 내 искушает? 믿음에 대해서요. Вот проверяет веру 이 мою. 문제를 처리하느냐 못하느냐 Вот я справлюсь с этой проблемой или не справлюсь? 그것에 따라서 내가 어떤 사람인지 분명하게 드러나요. И в зависимости от этого будет четко видно, что я себя представляю. 시간이 빠를 수도 있고 그러니까 많이 걸릴 수도 있지만 Много времени может потребоваться, либо мало времени на это. 참으로 거듭난 Но 사람은 если человек действительно родился свыше 이 когда-то, 땅에 사는 동안 마침내 그 죄를 처리합니다. то есть живя на этой земле, он как раз наконец-то избавится от этого греха, то есть решит проблему. 죄와 분리가 됩니다. То есть он отделится от греха, 근데 분리가 되지 않는 а 사람은 когда не получается отделиться, 죄의 종이에요. значит он стал рабом этому 의의 греху. 종이 아니잖아요. Он не является рабом правды. 죄와 한 몸이잖아요. То есть он одно тело с этим грехом. 주님과 한 몸이 아니잖아요. Не одно тело с Господом представляет. 그래서 시간 차이는 Поэтому 있을지라도 пусть будет разница во времени, 결과적으로 반드시 죄의 문제를 Да. 처리하도록 되어 но 있습니다. в итоге, если спасен, он решит эту проблему со своим грехом. 왜? Почему? 하나님의 말씀을 읽을 때마다 들을 때마다 말씀이 나를 공격해요. Потому что каждый раз, когда он слушает Слово Божие, читает, это Слово нападает на него, атакует 설교를 들을 просто. 때마다 양심의 가책을 받아요. Слушая проповеди, угрызение совести происходит у него. 교제하는 가운데서도 형제 자매들의 간증 속에서 나는 끊임없이 가책받아요. То есть, 책망받아요. слушая и вот эти свидетельства братьев, сестер, находясь в общении, без конца вот то, что он слышит, так его обличает. 그 문제가 처리되지 않으면 주 안에서 아무것도 내게 기쁨이 되질 않아요. Если пока не решится эта проблема, все, что происходит в Господе, ну никакой радости не будет. 하나님이 죄를 버리라고 사인을 계속 보내는 То есть 거예요. Бог без конца будет подавать знаки, да, что ты должен отбросить этот грех. 그런데 끝까지 고집하면 Человек будет наставить до конца, 하나님이 вот 징계하십니다. тогда Бог наказывает. 몸을 치시거나 Либо поразит тело твое, 가정을 плоть 치시거나 твою, либо достанется семье. 나를 힘들게 하셔요. То есть мне не будет житья 내가 нормального. 미워서가 아니고 Не от того он делает, что его ненавидит 나를 меня. 사랑하셔서 Он все же любит меня, 하나님 품으로 Да. 올바로 돌리기 да, 위해서 그러시는 чтобы я 거예요. вернулся в объятия Божие. 이것이 성경에 있는 말이 아니고 우리가 실제로 삶 속에서 경험하는 거예요. Это не только слова из Библии, это на самом деле мы испытываем в своей жизни, на практике. 그래서 경건함과 깨끗함과 Поэтому- 두려움 가운데 하나님을 섬기라 그랬어요. Написано, чтобы мы служили Господу в благочестии, чистоте и богобоязненности. 하나님은 사람이 아닙니다. Бог же не человек. 하나님은 영이시니 예배하는 자가 신령과 진정으로 예배할지니라. Бог есть Дух, и поклоняющийся Господу поклоняется в Духе и истине. 성령과 진리로서 То есть 섬기라 그랬어요. служить в Духе Божьем и истине. 어떻게 해요? Только как? 진리의 말씀에 순종함으로써예요. Послушанием Слова истине. 순종하지 않고 섬기는 건 Да. 거짓입니다. Это ложь, когда нет послушания Слова, а говорит, что он служит. 그래서 주님을 섬기는 사람은 Поэтому служащий Господу. 영으로 새로운 생명 가운데서 살도록 돼 То есть он 있어요. живет обновленной жизнью, да, он будет так жить, обновленным духом. 우리를 духе. 구원하신 목적도 Вот сама цель, почему Бог спас нас, 새로운 생명으로 살도록 하기 чтобы 위해서요. жили уже новой жизнью. 여러분 새로운 생명 가운데 삽니까? Вот хочется спросить, вы живете новой жизнью? 새로운 성품으로 Да? 살아갑니까? У вас есть какие-то новые качества 그래서 в вашей 삶이 жизни? 새로워졌습니까? Обновилась ваша жизнь? 구원받기 전과는 전혀 다른 새로운 생활을 하시느냐 그 То есть 말이에요. вопрос, вы живете совершенно новой жизнью, в отличие от того, как жили до спасения? 처음에는 걷는 걸음이 서투를 수 Ну, 있어요. вначале, конечно, походка у нас может быть неуклюжей, да? 넘어지고 Ты падаешь иногда, 이런 일이 있을 수 있지만 это может допускается. 아이가 Но когда ребенок 결국은 자유롭게 в 걷잖아요. итоге сначала он спотыкается, а потом свободно ходит. Так ведь? 죄에서 해방됩니다. И то же самое
греха мы можем 죄와 освободиться. 싸울 수 있는 힘이 있어요. От греха у нас есть сила сражаться с грехом. 그래서 죄에서 구별되어 가지고 새 생명 가운데 살아가는 것이 정상이에요. Это будет нормально, если мы отделились от греха и живем уже совершенно новой 그것이 жизнью. 주님 섬기는 거예요. Это и есть служить Господу. 로마서 6장 4절. К Римлянам 6:4. К Римлянам 6 глава, 4 стих, страница 193. 6 стих читаем. Садя. 6장 4절입니다. А читаем. «Итак, мы погреблись с Ним крещением в смерть, дабы, как Христос воскрес из мертвых славой Отца, так и нам ходить в обновленной жизни». 자, 너는 십자가에서 그리스도와 합해서 함께 죽고 장사되지 않았느냐? 너 그거 모르느냐? 그 말이에요. Неужели вы не знаете, что вы погреблись с Ним крещением в смерть? 자, Так? 그러니까 А 이제는 теперь поэтому, 그 그리스도가 부활을 하셨어요. как Христос воскрес из мертвых, 너도 그 안에서 그리스도와 연합해서 너도 부활한 걸로 하나님 인정해 주시겠다 그랬죠? и Бог говорит, что Он тоже признает нас, что мы как бы тоже воскресли вместе со Христом. 왜? Для чего? 우리로 또한 Так и 새 생명 가운데서 행하게 하려 чтобы 함이라. нам ходить уже обновленной жизни. 새로운 생명 가운데서 행하도록 하기 위해서, 살아가도록 하기 위해서 그렇게 우리를 구속했다 그 Чтобы 말이에요. ходить нам, да, то есть жить в обновленной жизни, то есть для этого Он Бог спас нас. 그러니까 거짓된 고백이라는 게 있는 И 거예요. поэтому бывают и ложные исповеди. 거짓된 신앙이라는 것이 있는 겁니다. И есть также ложная вера. 주님을 따르지 않으면서도 Когда человек не следует за Господом, 주님을 섬긴다고 말하면 да, и 거짓이잖아요. говорит, что он служит Господу, так это же ложь. 누구든지 나를 따르려면 나를 섬기라고 나를 따르는 자는 나를 섬긴다고 그랬잖아요. А Иисус же 요한복음에서. четко сказал, Евангелие от Иоанна, кто хочет следовать за мной, да служит мне. 근데 주님을 따르지 않으면서도 А человек не следует за Господом. 주님을 섬긴다고 입으로는 말할 수 있어요. Словами-то любой может сказать, что он служит Господу. 주님을 따른다 무슨 말이에요? А что означает следовать за Господом? 순종한다 그 Значит, 말이에요. он подчиняется ему, 근데 주님의 слушается. 말씀에 순종하는 쪽으로 삶이 가지 Но 않으면서도 когда в его жизни нет послушания Слову Бога, 주님 섬긴다고 얘기를 한다면 할 수 있어요. вы спокойно говорите, что он служит Господу. 여러분 인생의 모범이 누구예요? А кто является примером вашей жизни? 예수 그리스도입니다. Иисус Христос 그러니까 должен быть. 성경에서 예수 그리스도께서 사람들에게 인생에서 어떻게 행하셨는가를 모범으로 삼아야 되죠. И поэтому мы должны брать пример, да, жизни Иисуса Христа, как он, что Он говорил, как Он поступал. 그래서 예수 그리스도가 누구이며 무엇을 했는지 우리에게 알려주기 위해서 И для того, чтобы дать нам познать, кто такой Иисус Христос, как Он жил, что 네 делал. 가지 관점에서 복음서를 Да. И 썼잖아요. поэтому вот эти 4 Евангелия написано с разных 4 сторон. 예수님을 모범으로 삼고 살라 그 말이거든요. Это все в итоге для того, чтобы Иисус был примером для нас, и мы жили так. 네가 하나님의 자녀라면 Если ты дитё Божие, 예수님처럼 то есть, значит, 행하라 그 말이거든요. поступай так же, как Иисус Христос. 예수님처럼 하지 않으면서 내가 주님 섬긴다. И 거짓이잖아요. поэтому не живем, как Иисус Христос, не берем пример и живем, и говорим, что служим Богу, Господу, это ложь. 신앙적으로 시험을 당할 때에 Когда вот у нас есть испытания, да, вот в плане, что касается нашей веры, 자기 생각대로 자기 마음대로 하면서 когда ты, 주님을 섬긴다고 하는 것도 и 거짓이죠. ты поступаешь, тем не менее, да, так, как ты хочешь, как тебе угодно, и говоришь, служишь Господу, это тоже ложь. 자기에게 교회 가운데서 주어진 일을 눈가림만 하는 거예요. Или, допустим, только как бы для отвода глаза он служит в церкви, 그러면서 주님을 섬긴다. 거짓이잖아요. выполняет порученному делу и говорит, что он служит Господу, опять это ложь, обман. 정말 주님을 섬기는 사람은 Вот истинно служащий Господу 자기에게 человек, 어떤 불이익이나 손해가 있을지라도 계속해서 주님을 섬기게 돼 있어요. даже если ему когда-то невыгодно, он несет какой-то урон, но все равно он будет продолжать служить Господу. 사람들 앞에서 잘못 행하면서도 Либо плохо поступая перед людьми 주님을 섬긴다고 말해요. и утверждает, что он служит Господу. 거짓과 위선입니다. Мы видим здесь только обман и лицемерие.
게으르게 살면서 живет в лени. 주님을 Да? 섬긴다? Ленивый человек и говорит, что он служит Господу. 틀린 말이에요. Опять неправильно. 주님은 열심을 품고 주를 섬기라 А 그랬습니다. Господь говорит, от всего сердца, в усердии, да, служите мне. 그리스도인들은 정직할 뿐만 아니라 몹시 부지런해요. Поэтому христиане должны быть не только честными, они должны быть очень старательными, усидчивыми. 두 주인을 섬기면서 А когда он служит двум господам, 돈과 하나님을 함께 섬기면서 내가 섬긴다 그러면 그것도 거짓이죠. Богу и мамоне, то есть богатству, говорит, что он служит, опять лжет. Получается, как в 내가 каком 교회 служении? 다니면 육신적으로 뭔가 유익할 거야. Либо я буду ходить в церковь, что-то заполучить. Это будет во благо для моей 그러니까 плоти. 기도할 때 보면은요. И когда слышим, как они молятся, 맨 자기 육신에 필요한 것만 얘기를 해요. все говорят только о своих нуждах для плоти своей. Просят 주님이 у Бога. 원하시는 게 없어요. 기도 내용 속에. 내가 원하는 것만 있어요. Молитве там ничего нет, что угодно Богу, да, он просит только о своем. 육신의 목적을 가지고 주님을 섬기는 거니까 이건 죄에 해당하는 То есть он 거예요. служит Господу, цель у него, чтобы доставить, что-то заполучить для плоти, и поэтому это относится к греху. 주님을 따르는 사람이 주님을 섬길 수가 있어요. Следующий за Господом, он может служить ему. 따른다 그 말은 함께 한다. Следовать, это означает быть вместе с Богом, так? 그다음에 슬픔과 기쁨을 함께 한다 그 И 말이에요. вместе делить и радости, и печали. 주님이 고난 받을 때 함께 고난 받고 Когда Господь Бог страдал, мы вместе страдаем. 주님의 발자취를 따라가는 겁니다. То есть идем по следам Господа. 예수님이 제자들을 부를 때에 Когда Иисус призывал учеников, 나를 따르라 Он 그랬어요. же 나를 сказал, 따르라. следуйте за мной. 당장 예수님 뒤로 걸어가는 거는 쉬운 일이라고 생각할지 모르겠지만 Может быть, легко им было то все отбросить и следовать за Господом. 12 사도의 삶을 알잖아요. Но мы же знаем, как на самом деле прожили эти 12 апостолов. 자, Да? 모든 것을 버리고 주님을 Вот 따라갔습니다. они все оставили свое, да, и последовали за 자, Господом. 그들의 삶이 어땠어요? А как они жили потом? 그들의 삶이 Жизнь была... 평탄했습니까? А что была такая ровная у них такая жизнь? 아니면 은혜와 либо 축복 속에서 막 굴러다녔습니까? Благодати, 둥글었습니까? они там купались в роскоши, благословении Божьем. 전혀 아니잖아요. Совсем же нет. 주님이 이 세상에서 고난 받으셨기 때문에 채찍 맞으셨기 때문에 Поскольку Господь Бог пострадал в этом мире, его били кнутом, 그 주님을 따르는 한 그는 채찍을 받고 고난을 받게 돼 и 있어요. поэтому человек, который следует за Господом, его то же самое ожидает. 자, 그래서 И скорби, и кнуты. 나를 따르라 무거운 말이에요. 가벼운 말이 Поэтому 아닙니다. очень тяжелые слова. На самом деле, следуй за мной. 그래서 미리 Да? 미리 잘 생각하고 따라가야 И 되는 поэтому 거예요. нужно заранее все хорошо продумать и потом следовать. 내가 예수를 믿고 따라가면 Если я уверую в Иисуса Христа, последую за 내 Ним, 인생이 평탄하고 형통할 것이다라고 착각하면 큰일 납니다. беда будет, если человек будет заблуждаться, думать, что все будет ровно в его жизни, все будет благополучно. 오히려 반대일 거예요. Наоборот, все будет. 그렇지만 주님이 함께 하셔요. Но тем не менее, Господь не оставляет 그래서 нас. 고난의 길을 가도 그것이 기쁨이 되는 И 겁니다. поэтому даже пойдем по пути скорби, это превратится потом в 더욱 주님을 радость. 사랑하는 길이 되는 거예요. Этот путь, где будешь еще больше потом любить 자, Господа. 누가복음 9장에 보면은 От Луки 9 главе, 새 예수님을 따르려는 세 사람이 나와요. вот там речь идет о 3 людях, которые решили следовать за Иисусом. 누가복음 9장 57절에서 62절. От Луки 9 глава с 57 стиха и до конца. Страница 76 от Луки 9 глава с 57 стиха и до конца читаем. Случилось, что когда они были в пути, некто сказал ему: «Господи, я пойду за тобою, куда бы ты ни пошел». Иисус сказал ему: «Лисицы имеют норы, и птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет, где преклонить голову». А другому сказал: «Следуй за мною». Тот сказал: «Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего». Но Иисус сказал ему: «Предоставь мертвым погребать своих мертвецов, а ты иди, благовествуй Царствие Божие». Еще другой сказал: «Я пойду за тобою, Господи, но прежде позволь мне проститься с домашними моими».
Но Иисус сказал ему: «Никто, возложивший руку свою на плуг и озирающийся назад, не благонадежен для Царствия Божия». 자, 첫 번째 사람이 말합니다. Вот первый человек, что он говорит? 어디로 가시든지 저는 조출이다. Куда бы ты ни пошел, я пойду за тобой, Господи. 이 사람은 예수님을 크게 생각했어요. То есть он очень хорошо думал о Господе. 그리고 Для него это был 예수님에게 великий человек. 본받을 만한 것이 많다고 생각한 것 같아요. Мне кажется, он думал, что много чему можно уподобиться у Иисуса Христа, брать 그런데 пример. 예수님의 답변이 조금 낯설지요. Но что-то какой-то странный ответ дает тут Иисус, да? 여우도 굴이 있고 когда он 공중에 새도 집이 있는데 Лисица имеет 인자는 норы, 머리 둘 곳이 없다. и птицы небесные гнезда, а сын человеческий не имеет где преклонить голову. 자, 이 답변 이해가 되십니까? Вот вы сразу понимаете, в чем суть этого ответа. Вам понятен, да? 무슨 의도로 이렇게 Вот с 말씀하셨을까요? каким намерением Иисус так отвечает, как вроде бы как бы 이 несуразно 사람에게 отвечает? 필요한 건 뭐예요? То есть что нужно для этого человека, который говорит? 자, 이 사람은 먼저 То есть этот человек, 예수님을 구세주로 받아들여야 했던 거예요. сначала этому человеку нужно было принять Иисуса Христа как Спасителя 즉 своего. 구원받지 않은 사람입니다. То есть этот человек еще не спасенный, да? 자, 그래서 Поэтому... 예수님이 세상에 오신 이유는 А ведь Иисус пришел в этот мир для чего? 자기의 몸을 찾으러 오신 거예요. 자기의 Он 몸, пришел, 머리이신 чтобы 주님께서 обрести, найти тело свое, да, то есть чтобы он был главою. 여우는 тело для 굴에서 себя. 살아요. То есть смотрите, вот эти лисицы живут в норах. 새는 보금자리에서 안식해요. А птицы, они покоятся в своих гнездах, отдыхают. 그럼 주님이 이 세상에서 안식할 수 있는 곳은 어디예요? А Сын Человеческий где может преклонить свою голову и отдыхать, покоиться? Где? 주님의 몸된 교회예요. Это в церкви, теле Христовом. 그리스도인 개인도 성령의 전이라고 했잖아요. Также и про христианина сказано, что вы храм Бога живого. 근데 인자가 머리 둘 곳이 없다. Но то, что Сына Человеческого не имеет где преклонить голову, 예수님이 이 사람을 보셨을 때에 то есть когда Иисус смотрел на этого человека, 주님이 들어가실 자리가 없는 거예요. Он не нашел в нем места, куда бы мог Господь Иисус войти. 다른 것으로 가득 차 있는 То 거예요. есть он был наполнен всем чем угодно, 주님께 내어줄 자리가 없었어요. но не было места для того, чтобы предоставить 그래서 Господу. 그 사람의 상태를 정확하게 И 얘기한 поэтому 겁니다. Иисус тут четко уловил состояние этого человека. 하찮은 미물도 다 자기 자리가 있는데 Вот все, даже самое маленькое что-то имеет каждое свое место, 너한테는 а у тебя 인자가 머리 둘 곳도 없지 않느냐? нет 하나님 들어갈 자리가 места, 없다 그 말이에요. где преклонить может Сын Человеческий голову. То есть нет места для Бога у тебя. 그래서 이것은 일종의 탄식에 가까운 И 말이에요. на самом деле Иисус здесь тяжко вздыхает. 먼저 주님의 말씀을 깊이 생각하고 구원받아야 되는 То 겁니다. есть прежде всего нужно глубоко, то есть поразмыслить над услышанными словами Бога и получить спасение. 그 사실을 몰랐던 То 거예요. есть, а этот человек не знал об этом, 근데 의욕은 앞섰어요. но впереди у него желание побежало. 오늘날 많은 사람들이 Просто сегодня очень многие люди, 예수를 따른다고 생각합니다. они так и считают, что они следуют за Иисусом, 그건 자기 입장이에요. но это же их мнение. 주님 편에서는 А Господь со своей стороны, 인자는 머리 둘 곳이 Он 없다 скажет, 하리라. ему скажет, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову. 심판 날에는요. А в день суда 내가 주님을 열심히 따랐습니다라고 고백하겠지요. человек предстанет и скажет, я так усердно следовал за тобою. 주님 뭐라고 А что 얘기하실까요? же ответит Господь ему? 불법을 행하는 자들아 내게서 떠나가라 하리라. Отойдите от меня, делающий беззаконие, скажет. 자, 복음에 대해서 아는 사람들이 있지요. То есть есть люди, которые знают о благой вести. 우리 시대에. знают в наше время. 특히 러시아에 Особенно в России. 벌써 천년의 기독교 역사가 있기 Потому что 때문에 Россия имеет глубокую историю христианства, более 1000 лет уже. 예수 그리스도가 누구인지 Да? 알아요. И люди знают примерно, кто такой Иисус Христос. 우연히 제가 초등학교 4학년 책을 То есть я 봤는데 случайно увидел учебник 4 класса на русском. 여러분 러시아어 학생들이 배우는 교과서에 예수가 누구냐 그러면 어떻게 적어져 있는 줄 아셔요? А знаете ли вы, что написано об Иисусе Христе? Вот учебника для школьников. 하나님의 아들이라고 Там 적어졌어요. написано, что это Сын Божий. 십자가에서 돌아가시고 부활하셨다고 돼 있고 하나님 보좌 우편에 있다고 돼 Еще 있어요. написано, что Он умер на кресте, воскрес, и теперь Он находится одесную Бога, то есть рядом с Богом. 여러분 그렇게 기록된 교과서는 세계 어디에도 없어요. Вы знаете, нигде, ни в одной стране мира нет такого учебника, чтобы так писали о Христе. 없습니다. Кстати,
제가 Нет. 보고 깜짝 놀랐어요. Я так изумился, прочитав это. 아, 이렇게 Вот 가르치는구나. так уж в школе, 이건 참 잘 оказывается. 가르치는 거다. 이런 생각이 Замечательно. Вот 들었다고요. у меня такая мысль пришла. 자, 그런데 Но 예수에 대해서 안다고요, 알아. это получается, люди знают о Христе, знают. 성경으로 Да? 복음에 대해서도 알아요. Они знают через Библию, через благую весть, они знают. 문제는 Проблема в чем 복음을 только? 믿는 거예요. Надо же уверовать в это Евангелие. 교회 다니는 사람한테 다 물어보세요. Спросите всех, которые ходят в церкви. 누가 예수 그리스도가 십자가에서 흘리신 피로 우리 죄를 영원히 용서했다는 것을 모르는 사람 러시아에 교회 다니는 사람 치고 Кто 없을걸요? уходит в храм и церкви вот из россиян? Наверное, вряд ли найдется человек, который бы не знал, что Иисус умер на кресте, пролил свою кровь, там, 심지어 был погребен, воскрес. 설명도 하고 설교도 할 수 있어요. Вот, да еще и объяснят, еще проповедь прочитают. 자, 그렇다고 그게 구원받은 건 아니에요. Но это же не значит, что тем самым это спасенные люди. Так ведь? 그 복음이 Нужно, чтобы эта благая весть, 성령의 да, 능력으로 내 마음에 심기워졌느냐가 благодаря 문제예요. силе Святого Духа, она отложилась в моем сердце или нет? Вот на это надо смотреть. 그러니까 복음에 대해서 아는 사람은 많은데 Поэтому много людей, которые знают о благой вести, 복음이 심기운 사람은 정말 적어요. очень мало тех людей, у кого эта благая весть отложилась в сердце. 그러니까 심기지 않으니까 А поскольку это не посеяно, это благая весть, 입으로만 나와요. только устами люди говорят. 하나님의 나라는 말에 있지 않고 아, 왜- 능력에 있음이라 Царство Божие не в слове, 그 а в 사람을 силе. 통해서 하나님의 능력이 안 나타나는 То 거예요. есть через такого человека сила Божия не проявляется. 삶이 바뀌질 않는 거예요. Имейте в виду, что жизнь не меняется его. 그런데 지식에 있어서는 아주 О плане знаний он 반듯하지요. просто профессор. 자, 역사가 있어야 Нужно, чтобы было действие веры. 능력으로 역사가 나타나야만 되는 Нужно, чтобы 거예요. благодаря силе Божией эта история, то есть действие происходило. 예수 그리스도의 아는 것으로 충분하지 않습니다. Поэтому недостаточно только знать об Иисусе Христе. 예수 그리스도를 직접 믿어야 돼요. Нужно самому уверовать в Иисуса Христа еще. 회개에 대해서 아는 것으로 족하지 않아요. Не надо довольствоваться тем, что ты знаешь, что такое покаяние. 회개를 해야 되는 거예요. Нужно 직접 на 내가 практике самому покаяться нужно. 죄에 대해서 아는 것으로 부족해요. И мало только знать о грехе, 내가 실제로 죄인인 걸 시인을 해야 되는 거예요. уже четко исповедаться, что ты грешный. 여러분 무엇에 대해서 아는 것하고 Вот смотрите, когда ты что-то знаешь, о чем-то знаешь, 그것을 정말로 아는 건 다른 거예요. но когда по-настоящему знаешь, да, то это уже разница есть. 제가 там. 대통령에 대해서 알아요. Я, например, знаю о президенте, 그렇지만 실제로 내가 뭐, 아무런 тем не менее, 관계도 없어요. но у меня нет никаких прав насчет 심지어 него. здравствуйте 한 번도 해본 적이 Более того, 없어요. ни разу никогда не здоровался даже с ним. 전화 한 통화 해본 적도 Ни разу 없어요. не звонил. 그럼에도 불구하고 저는 Да. 대통령에 대해서 알아요. 말할 수 있어요. Тем не менее, я могу сказать, что я знаю о президенте. 하나님하고 아무 관련이 없는데 연결이 안 돼 있는데 То же самое, никакой связи, никакого отношения к Богу ты не имеешь. 말할 수 있는 사람은 정말 많아요, А 여러분. действительно много людей, которые могут сказать о Боге. 그래서 так ведь? 야고보 사도가 그래서 강조하는 거예요. Поэтому Павел, то есть апостол Иаков подчеркивает. 복음에 대해서 아느냐고 묻는 게 아니라 То есть не надо спрашивать, знаешь ли ты о благой вести. 마음의 심기운 도를 온유함으로 받으라. Насколько ты слово, да, которое отложилось в сердце твоем, ты принял с кротостью. 하나님은 믿도록 해주시고 То есть Бог поможет, чтобы ты 우리는 уверовал. 스스로 믿어야 되고 И мы сами, со своей стороны, должны уверовать. 복음은 마음에 심기는 겁니다. 성령의 역사로. Благодаря действию Святого Духа, вот эта благая весть должна отложиться в моем сердце. 이거는 잊을 수도 없고 뽑을 수도 없어요. который ты не 바꿀 можешь 수도 없어요. не потерять, не можешь уже вырвать, не поменять. 그러니까 주님의 성품이 그대로 삶 속에 나오게 돼 И 있어요. поэтому, как есть, Божье качество проявится. 부족함도 있고 연약함도 있지요. Конечно, нет ничего идеально, будут и недостатки. 말 там. 실수도 있고 Да. 또 행동의 실수도 있지요. Нет ошибки твоей речи, в делах будут ошибки. 그럼에도 불구하고 마음에 심기운 것이 사실이라면 Но все равно, если действительно слово отложилось в твоем сердце, 교회 안에서 тогда и в церкви, 시간의 흐름 속에서 и со временем 반드시 증명됩니다. 증거됩니다. непременно это будет доказуемо, доказано будет. 그런데 이 사람은 Но вот этот 주님 человек, 들어갈 자리가 한 군데도 없었던 у 거예요. него нигде не было места, чтобы Господь Бог мог войти в него. 네 속에 인자가 내가 머리 둘 곳조차 없다. Что в тебе нет места, да, чтобы Сын Человеческий мог преклонить голову хотя бы. 이 사람이 예수님을 모릅니까? А что этот человек не знал об Иисусе Христе? 알고 있는데도 Он знал, но 문제가 달라요. проблема тут 자, 두 другом 번째 была. 사람은요.
Второй человек. 자, 여기 두 번째 사람은 Так, разберем второго человека. 또 다른 사람에게 А другому сказал: 나를 좇으라 그랬어요. следуй за мной, сказал Господь. 이 사람 어떤 사람이에요? Так, а это что за человек был? 구원을 받았어요? 안 받았어요? Вот он спасен и 이렇게 получил? 물어봅시다. Давайте спросим так. Этот человек получил спасение или нет еще? 구원 받은 사람이에요. Он получил спасение. 구원도 안 받은 사람한테 뭘 나를 따르라고 Если бы не 하겠어요? был бы спасен, зачем Иисусу нужно говорить: следуй за мной, так 이 ведь? 사람은 주님을 알고 주님을 마음에 주님으로 받아들였어요. То есть он знал о Господе, он принял Господа всем сердцем, 그 사람에게 나를 쫓으라 и 그랬어요. ему Иисус сказал: следуй за 왜 мною. 구원 받았다는 걸 알 수 있냐면요. Почему можем узнать, что он спасенный? 그 다음에 뭐라고 돼 있어요? Затем что сказано? 너는 가서 하나님의 나라를 전파라 그랬어요. Там сказано: а ты иди благовествуй Царство Божие. 구원 안 받은 사람한테 너 하나님 나라 전파해라. Вряд ли Бог- 예수님이 그렇게 말할 리가 없잖아요. Господь бы сказал неспасенному человеку: да, иди благовествуй. 자, 그리스도인이 되지 않고서는 То есть, не став христианином, 그리스도인의 생활을 할 수가 мы не 없어요. можем жить и христианской жизни. Так? 왜 내가 그리스도인답게 살지를 못할까? Почему мне не получается жить так, как подобает христианам? 외적으로 형식적으로는 내가 주일에 교회도 나오는데 Вот внешне, формально, в воскресенье я хожу в церковь. 사실 양심적으로 내가 나를 볼 Но 때에 по совести, когда я смотрю на себя, 그런 어떤 몇 가지 행동을 제외하면은 내가 그리스도인답다라고 그리스도인이라고 말하기가 스스로 어려운 사람들이 있어요. вот есть такие люди, да, которым сложно сказать вот по совести, что они являются христианами. 그리스도인의 생활이 안 되는 А 거예요. потому что он не живет христианской жизнью. 노력해서 될까요? А вот если постараться, получится. 한 10년쯤 노력하면 Может 될까요? быть, 10 лет так постараться и получится. 문제는 그게 Так 아니에요. проблема ж не в этом. 그리스도인이 된 적이 없는 Ты 거예요. никогда не становился христианином. 거듭난 적이 То есть не 없는데 было рождения свыше. 거듭난 사람의 삶을 어떻게 사냐고요. И как он тогда может жить жизнью рожденного свыше человека? 좁은 문을 통과하지 않으면 Если человек не проходит через тесные врата, 좁은 길은 걸어갈 수 없습니다. естественно, он не сможет идти узким путем. 나쁜 나무가 어떻게 좋은 열매를 Как 맺어요? худое дерево может приносить добрые плоды? 좋은 나무가 좋은 열매를 맺는 Именно 법이에요. доброе дерево приносит добрые плоды. 오래오래 주 안에 교회 안에 있었는데 Человек долго-долго находился в церкви, Господи. 왜 좋은 열매가 안 맺느냐 그 А 말이에요. почему так и не может принести добрые плоды? 왜 그럴까요? Почему так, как вы думаете? 병들었거나 Либо он болен, 나쁜 나무거나 둘 중에 либо 하나죠. представляете себя худое дерево, одно из двух. 근데 너무 Но 오래됐으면은요. когда слишком много времени проходит, 아, 내가 나쁜 나무구나라고 생각하는 게 지혜로울 거예요. будет мудро все же, в конце концов, прийти к мнению, что я представляю из себя плохое худое дерево. 주님은 주님의 생명을 가진 사람에게 나를 따르라고 했고 하나님 나라를 전파라 이렇게 말하는 겁니다. То есть Господь говорил вот тем людям, которые имеют жизнь во Христе, вот им говорит: следуй за мной, иди и проповедуй Царство Божие. 그리스도인은 마땅히 그리스도의 제자로서 스승인 주님을 따르고 배워야 되는 거고 Если христианин, он должен следовать за своим наставником, Иисусом Христом, следовать за ним, учиться у него. 주님은 그리스도인은 그리스도의 신부니까 И поскольку христиане являются невестой для жениха Иисуса, 신랑이신 주님을 따르고 섬기는 게 и 맞잖아요. поэтому в статусе невесты мы должны следовать за женихом Иисусом. Так? 역할로 봤을 때 우리는 그리스도의 종입니다. То есть по роли мы также являемся слугами или рабами Иисусу Христу. 그러니까 주인이신 주님을 따르고 섬기는 것이 마땅한 И 거예요. будет правильно, да естественно, если будем следовать за своим Господом Иисусом Христом. 거듭난 사람은 이것이 자연스럽게 삶 속에서 이루어진다 그 То 말이에요. есть я хочу сказать, что у рожденного свыше человека это само собой будет проявляться в его жизни. 이것이 안 А 되니까 вот когда не получается это, 열심을 да, 내고 결심을 하고 막 해보는데요. человек пытается проявить усердие, да, принимать решения, 한계에 부딪혀요. но столкнется с каким-то 그래서 пределом. 다람쥐가 채바퀴 돌도 계속 제자리 И будет 걸음을 해요. как белка в колесе, все время крутиться на одном месте. 항상 그 모양이에요. Все одно и то же будет делать. 사실 하나도 진보가 된 게 없어요. Никакого прогресса на самом деле нет. 신앙의 진보를 가져올 수가 Он не 없어요. может показать прогресс веры 왜 своей. 신앙이 진보하지 않을까요? А почему нет этого прогресса веры? 생명이 있어야 자라지요. Нужно, чтобы жизнь была во Христе, тогда он будет расти. так? 생명이 없으니까 자라지를 Нет 못하는 этой 거예요. жизни, поэтому и не растет вера. 제자리 걸음하는 신앙 붙들고 내가 구원받았다 말하지 마세요. Поэтому, пожалуйста, если вы топчетесь на одном месте в вере, нет прогресса, и говорите, что вы спасенный человек. Не 제가 надо 너무 этого 엄격하게 делать. 얘기하는가 Я не 모르겠지만 знаю, может быть, сегодня я слишком жестко 이건 говорю, 사실이에요. но это же правда. 이 사실을
Да? 대면하세요. 대면. И поэтому смотрите в лицо вот 내 этому 신앙이 факту, 제자리 걸음하고 있다. что моя вера топчется на месте. 근본적으로 생명이 없다는 얘기예요. Это на самом деле говорится о том, что у тебя нет жизни. 잠시 제자리 걸음 할 수 있지요. Некоторое время человек может топтаться на 10년이 месте. 지나도, А тут проходит 10 лет, 15년이 지나도 уже 15 лет 20년이 проходит, 지나도 20 лет прошло, 제자리 걸음하고 а ты все 있어요. так же топчешься, 항상 그 자리. все так же на одном месте. 원인은 딱 한 가지예요. Поэтому причина только в 생명 одном. 없음. Нет у тебя жизни. 그래서 사람이 나를 섬기려면 나를 따르라. И поэтому, кто хочет служить мне, должен следовать за мной. 나 있는 곳에 나를 섬기는 자도 거기 있을 것이다. Как написано 12, давайте посмотрим. 예, 안 해도 됩니다. То есть я буду находиться в том месте, где я служу. 자, И тот будет тоже в этом месте. 거듭난 사람은요. Поэтому рожденный свыше человек, 거듭난 사람들과 함께 하고자 у 합니다. него будет желание находиться вместе с рожденными свыше людьми. 나와 함께 모으지 아니하는 자는 해치는 자라고 А 했어요. кто не собирает со мной, тот расточает, сказано. 그러니까 교회 가운데 주님이 함께 하시기 때문에 А поскольку Господь находится в церкви своей, 교회와 함께 하는데 자꾸 자기는 거리가 생기는 거예요. а у меня я почему-то отдаляюсь от церкви, вместо того, чтобы быть вместе. 정확하게 하나가 되지를 못해요. То есть никак не получается соединиться, быть вместе 왜? со всеми. 물과 기름이 섞일 수가 Почему? 없죠. Потому что вот так же самое, как вода с маслом не может смешаться. 물과 기름이 섞이는 거 Вы 보셨습니까? видели, что вода с маслом смешались? 물 위에 뜬 기름 같아요. 그래서 항상 신앙생활이. И поэтому и жизнь такая, то ли вода, то ли масло. Не 자, 이 поймешь. Жизнь в вере. 사람에게 Вот этому человеку, 너는 가서 하나님의 나라를 전파하라 그랬죠. но прежде, то есть сказано, а ты иди, благовествуй Царство Божие. 이것이 그리스도인의 사명입니다. Вот это же призвание каждого христианина. 하나님의 나라를 전파하는 거예요. 전파. Благовествовать Царство Божие. 주님이 하신 기도 Вы 기억나시죠? помните, как молился Господь? 나라의 Да 임하옵시며 будет Царствие Твое. Да? 나라가 어떻게 임해요? Как это Царство придет, приблизится? Как может? 하나님의 나라는 여기 있다 저기 있다 하는 것이 Что 아니고 Царство Божие это не тут и не там, 너희 마음 가운데 있느니라. а в сердце вашем находится. 하나님의 나라가 임하는 겁니다. То есть 실제로. на самом деле это Царство Божие, оно приходит. 그 하나님의 나라가 이루어지려면 실제로 А чтобы реально это Царство Божие состоялось, 하나님 나라의 복음을 전파하는 길밖에 없어요. единственный путь есть идти и благовествовать это Царство Божие. 복음 전하는 것을 가볍게 여기는 것은요. А когда легкомысленно относится к вопросу благовествования, 신앙이 왜곡되었다는 증거, 뒤틀려 있는 это 거예요. просто явно доказывает, что что-то не то с твоей верой, она искажена твоя вера. 참된 교회의 특징이 뭐냐? В чем особенность настоящей церкви? 저희 견해 말고 То есть это не мое мнение. 장로교 견해를 제가 소개를 Вот я 해드릴게요. вам сейчас расскажу, как думать насчет этого пресвитерианской церкви. 맞아요, 그 말이. Это верно на самом 맞기 때문에 деле. 제가 인용해 볼게요. Поэтому я хочу цитировать. 첫 번째, Во-первых, 참된 교회는 настоящая церковь, 성경대로 복음을 전하는 일이 있어야 된다. чтобы 성경대로 обязательно, 복음을 전한다. чтобы по Писанию, по Библии они благовествовали благую весть. 복음 Да? 전하는 것이 없으면 А когда нет дела благовестия в 이미 церкви, 틀린 거예요. уже неправильно. 교회의 모든 메시지는 Тогда все послания в церкви, 복음 전하는 쪽으로 они должны быть 결론이 나야 направлены, 돼요. то есть чтобы все сводилось к тому, что надо благовествовать. 왜? Почему? 마태복음 끝에도 누가복음 끝에도 마가복음 끝에도 주님이 승천하시면서 우리한테 부탁한 게 뭐예요? В 3 первых Евангелиях, да, в конце, в самом, перед Вознесением, что Господь Бог просил? 하나님 나라의 복음을 전하라는 Он 거잖아요. просил, чтобы шли и благовествовали о 주님이 Царстве 우리에게 Божьем. 맡기신 거예요, То есть 사명으로. вот это великое поручение дал нам Господь. 그래서 성경대로 복음을 전해야 된다. И поэтому нужно идти благовествовать по Библии. 그 다음에 두 번째는요. И во-вторых, 성경대로 전한 그 복음으로 말미암아서 구원받는 역사가 있다. чтобы действительно люди получали спасение благодаря вот этому благовестию. об 이것이 Иисусе. 교회의 필수적인 То 조건이에요. есть эти самые необходимые условия для каждой церкви. 교리적으로 이렇게 얘기합니다. 장로교에서. То есть в пресвитерианской церкви, да, вот так доктринально, в плане учения так говорят. 잘못된 거 없잖아요. Вроде ничего неправильного нет. 그 다음에 세 번째, И в-третьих, 교회 안에는 что в церкви 반드시
권징이 있어야 된다. Вот 권면과 징계. Непременно должно быть и назидание, и наказание 이게 дисциплинарное. 장로교회에서 참된 교회의 특징이라고 말하는 거예요. Вот это пресвитерианская церковь говорит, что особенности вот этой настоящей церкви. 우리가 부정할 것이 하나도 То есть тут 없잖아요. нечего нам отрицать, ничего, да? 문제는 Но проблема в чем? 그런 교리를 가지고 Имея такое учение, 실제 이 땅에 있는 교회가 действительно, вот существующая на этой земле церковь, 그러한 방향을 가지고 그러한 삶을 살고 있느냐죠. идет ли по этому направлению, живет ли так? 이게 중요한 거예요. Вот это же важно. 그러니까 교리적으로라도 Если в доктринальном плане все правильно, 실제 지역 교회의 삶이 그것이 아니라면 а если по местной церкви действительно так не живут, 헛된 지식에 불과한 то это 거예요. относится только к пустому знанию. 이것은 복음이 말로만 이른 Это 거예요. получается благая весть только на словах. 하나님의 나라는 말에 있는 것이 아니다 그 А 말이에요. ведь Царство Божие не в слове, 능력으로 실제로 우리 삶 속에 임하게 돼 있는 а в 겁니다. силе, в нашей жизни должно пребывать все это. 한 사람 한 사람이 구원을 받을 때에 Когда один человек, другой будет получать спасение, 하나님의 나라가 계속해서 임하고 커져가는 то 거예요. есть Царство Божие, оно все приближает, то есть пребывает, и оно распространяется. 교회가 이 한 가지 일에 집중을 할 수 있다면 Если церковь хотя бы в этом деле сможет концентрироваться, 교회 내부에 어떤 것도 문제되지 않아요. тогда все, что происходит внутри церкви, уже не будет проблемой. 복음을 전하려니까 당연히 깨끗하게 살아야 되겠지요. Когда ты хочешь благовествовать, ты уже стараешься жить все же в чистоте, так? 정말로 복음을 전하는 사람은요. Вот действительно человек, который хочет благовествовать, 깨끗하고 경건하게 살 수밖에 ему 없어요. ничего не остается, как жить в чистоте и благочестии. 왜? 내가 모델이기 때문에 그래요. 하나님의 Почему? 백성이기 때문에. Потому что он пример, он является Божьим народом. 말씀을 좀 들어봅시다. Вот говоришь, послушайте, пожалуйста, слово. 이번에 성경 강연에 있는데 구원 얻을 말씀 전하거든요. У нас будет библейский семинар, вы там можете услышать слово ко спасению вашему. 사람들이 그 입의 말을 따라올까요? А что люди сразу послушаются ваших слов и пойдут, побегут за вами? 아니요. Нет. 한 걸음 뒤로 떨어져가지고 Сначала отступят на шаг 그 말 назад. 하는 사람이 어떤가 이렇게 보겠죠. Сначала осмотрят этого человека, который приглашает его. 그 말을 하는 사람이 어떤가를 보지요, Они 당연히. сначала смотрят, а ты что себя представляешь? 복음을 전한다는 거는요. Вы знаете, благовествовать, 입술로 말한다가 아니에요. это не словами только говорить. 말할 뿐만 아니라 Не только говорить. 내 삶이 거기에 합당하게 깨끗해야만 되는 거예요. Нужно, чтобы и моя жизнь в чистоте соответствовала 구별돼야 этому. 되는 То 거예요. есть ты должен жить отделенной жизнью. 저 사람 말이라면 믿을만하다. Чтобы сказали, а если этот человек говорит, стоит 저 поверить. 사람이 헛된 말 하는 걸 내가 보지를 못했다. Я не видел, чтобы он когда-то говорил пустые слова. 왜? 저 사람이 참으로 정직하고 성실하게 살기 때문에. Потому что я вижу, что действительно живет человек честной 어려운 жизнью. 사람을 보면 불쌍히 여길 줄 알기 때문에. Я знаю, 구제할 что 줄 알기 때문에. если он видит нуждающийся человека, окажет ему милостыню, поможет ему. 그거 아니에요? Разве не это? 이런 것들이 명백한 겁니다. То есть вот это все явно проявляется. 자, 그래서 Поэтому, 우리가 예수님의 관심은요. ведь Господа Иисуса что интересует? 하나님 나라예요. Что Царство Божие. 때가 찼고 하나님 나라가 가까웠으니 회개하고 복음을 믿으라죠. Исполнилось время, да? Приблизится Царство Небесное, покайтесь и уверуйте 왜 Евангелие. 회개하고 복음을 믿으라 그랬어요? Почему сказано Господом, да, что нужно покаяться и уверовать Евангелие? 하나님 나라 때문에요. 하나님 Из-за 나라. Царства Божия. 주님이 하나님 나라를 가지고 오셨기 때문에요. Потому что Господь принес с собой это Царство Божие. 그래서 공생의 당시에도 하나님 나라의 일을 말했다고 성경에 이렇게 돼 В 있잖아요. этом Библии сказано, что когда он служил общественным, у него было служение, он говорил о делах Царствия 부활하신 Божия. 후에도 하나님 나라의 일을 말했다고 И также 그랬어요. после воскресения он говорил о делах Царствия Божия. 그래서 하나님 나라를 확장하기 위해서 우리는 이 땅에 사는 것이 И 맞습니다. поэтому правильно, что мы живем на этой земле, чтобы распространилось или расширилось Царство Божие. 그 목적과 방향을 뚜렷이 하고 살아야 돼요. Нужно четко знать вот эту цель своей жизни и держаться этого направления. 이것과 상관없는 사람은 무슨 말을 해도 참된 Если 신앙이라고 человек 말할 수 없어요. не имеет к этому никакого отношения, да, то есть вряд ли можно сказать, что у него настоящая вера в Бога. 지금 두 나라가 싸우고 있습니다. Вот представим, что сейчас два государства находятся в противоборстве, да? 하나님의 나라와 사단의 Вот 권세입니다. представим два царства, да, Царство Божие и Царство Сатаны. 사단이 다스리는 세상 속에
하나님의 나라가 침입한 거예요. 들어온 거예요. Вот здесь царствует сатаны, да, но сюда вторглось Царство Божие. 우리는 이 하나님 나라를 전파하는 것이 И 우리 поэтому 삶입니다. наша миссия как раз проповедовать, говорить об этом Царстве 여기 Божьем. 이제 59절부터 아까 우리 읽었던 60절에 보면은요. В 59-60 стихах. 또 다른 사람에게 이 얘기했어요. А еще другому сказал, 나를 쫓으라 그랬어요. сказал, опять следуй за мною. 자, 그런데 Но 이 사람이 это говорит, 죽은 자 내 가서 내 부친을 장사하게 허락해 주십시오. Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего. 아버지가 돌아가셨어요. То есть отец умер. 아버지 장례식 치른 다음에 내가 따라가도록 도와주세요 그랬어요. Он говорит, типа так, чтобы я после устройства похорон отца, я пойду за тобой. 자, 얼른 보면 아무 문제 없는 것처럼 На первый 보이죠. взгляд кажется, какие тут могут быть проблемы, так? 자, 구약 시대에 나시린이 있거든요. Вот 나시린. Назареи были в ветхозаветное время, вспомните. 하나님께 구별된 Это были 사람입니다. отделенные люди, да? Бог 자, отделил их. 민수기 6장에가 И 나오는데 в числах 6 главе об этом 이 написано. 사람 뭐 해야 돼요? Что должны были делать Назареи? 술을 마셔도 안 되고 Им нельзя было пить, 머리를 잘라도 안 되고 нельзя было состригать волосы, 그리고 시체에 닿아도 안 되고 не прикасаться и приближаться к трупу. 대표적인 사람이 И 삼손이에요. вот один из представителей Назареи был Самсон. 일정한 기간 동안 하나님께 헌신된 То 사람입니다. есть определенное время он жил посвященно жизни Богу. 왜 술을 마시면 안 А 됩니까? почему нельзя было прикладываться к крепким напиткам? 쾌락을 주의하라는 거예요. То есть имеется в виду, что 육신의 정욕을 주의하라는 остерегайся 거예요. вот эти вожделения плоти, всяких 사람의 развлечений. 머리는 순종과 관련이 있거든요. А вот голова человека или волосы, да, имеет связь с послушанием. 하나님께만 순종한다는 뜻이에요. Это означает, что ты не должен состригать, значит, быть послушным только Богу. 그다음에 시체를 만지지 Не 않는다. касаться трупа. 온갖 부정된 행위에 접촉하지 않는 То 거예요. есть не 행하지 않는 걸 приближайся ко 얘기하는 겁니다. всяким каким-то нечистым делам. 그래서 Вот что 그 означает. 서원한 기간 동안 이걸 지켜야 되는 И 겁니다. вот какое-то определенное время Назареи должны были это все соблюдать. 그때는 부모가 죽어도요. И в то время, когда даже родители, если умрут, за это 닿으면 안 время, 돼요. нельзя тут же 시체에 닿으면 안 됩니다. приближаться к трупу родителей. 자, 마찬가지입니다. И то же самое здесь. 사도 바울이 부르심을 처음에 입었을 Вот 때에 когда апостол Павел вначале получил призвание, 갈라디아 성경 1장에 이렇게 돼 был 있어요. призван, да, Галатам 1 главе написано так, 내 혈육과 의논하지 않았다 что я не 그랬어요. советовался со своей кровью и плотью. 그러니까 가족들하고 상의를 한 게 То есть он 아니에요. не обсуждал этот вопрос со своей семьей. 하나님의 부르심이 확실했기 때문에 Он четко знал, что это призвание от Бога. 가족들의 의견이 어떠할지라도 하나님을 따르기로 정한 Поэтому 거예요. ему было все равно, что скажут в семье. Самое главное, он принимает решение следовать за Господом. 오해하지 마세요. Давайте тут правильно понимать. 평상시에는요. В обычное время, 당연히 아버지가 죽었고 가족이 да, 죽었으니까 естественно, когда умирает отец, либо член семьи, 가족 그 장례 ты 참여해야죠. должен участвовать в похоронах, проводах. 특히 이웃 사람에게 덕을 세우기 위해서라도 참여해야 Особенно, 되지요. что это для блага, чтобы видели это соседи. 그 우는 자들과 함께 슬퍼하는 게 И 맞지요. будут печалиться, что ты также плачешь там. Это будет все нормально. 근데 문제는 правильно. 지금 А 문제는요. вот сейчас вот проблема в чем? 주님의 중대한 뜻이 놓여 있어요. Вот здесь мы видим, должны увидеть очень важную волю Божию. 주님의 사명이 있어요. Что 사명. есть призвание от Господа 지금 тебе, да? 주님이 주신 사명이 있으니까 Бог дает тебе призвание, Он тебя призывает. 혈육과 관계된 것들이 부모하고 관계된 일일지라도 지금 그건 다 Поэтому 2차적인 문제가 되는 거예요. Даже если все, что связано с кровью и плотью, да, с родителями там, это является все второстепенной проблемой. 부모가 죽었어도 Даже родители все умерли. 나머지 가족에게 맡기면 되는 Можно 거예요. поручить другим, кто остался в семье. 그리고 자기는 да? 주님의 일을 하는 А 거예요. ты делаешь Божье дело. 우리가 주님의 일을 해야 될 때는요. Когда нам предстоит делать Божье дело, 나머지 가족은 пусть в семье остальные 주님이 도와주실 걸 믿어야죠. должны поверить, да, что Бог, Господь поможет им. 나는 주님 말씀으로 즉 말씀에 순종하는 쪽으로 즉각적으로 나가고 А я тут же, да, проявляю послушание Слову Божьему и иду, следую за ним. 남겨진 가족들은 주님이 돌보아 주실 것을 우리는 믿는 거예요. И верим в то же 도와주십니다. время, что Господь поможет членам моей семьи справиться с 자, похоронами. 하나님의 일이 맡겨졌어요. Хорошо, мне поручено Божье дело. 61절에 В 보면은요. 61 стихе 또 다른 사람이 말해요. еще другой сказал, 주여 내가 주를 쫓겠나이다. я пойду за тобою, Господи. 근데 내 가족을 작별하게 먼저 Но 해달라는 прежде 거예요. позволь мне проститься с домашним моим. 주님이 허락하지 Но 않았습니다. Господь не разрешает.
먼저 내 가족을 작별하게 허락하소서 그랬어요. 먼저. Обратите внимание, этот человек говорит, но прежде позволь мне пойти. 주님의 일이 да, 먼저가 아니고 자기 일이 проститься. 지금 먼저인 Значит, 거예요. на первом месте не Божье дело, а его дела. Так? 그래서 예수님이 И поэтому Иисус сказал 손에 ему, 쟁기를 잡고 뒤로 돌아보는 자는 никто, 하나님 나라에 합당치 아니하다. возложивший руку свою на плуг и озирающийся назад, не благонадежен для Царствия Божия. 주님의 명령은 심각한 것이었어요. То есть вот это повеление Господа было очень строгим. 나를 쫓으라. Следуй за мной, 하나님 나라를 전파하라. иди благовествуй Царствие 근데 이 Божие. 사람한테는 더 심각하게 А 말하는 거예요. этому человеку говорит еще 왜 строже. 가족과의 작별을 허락하지 않았을까? Почему Господь не разрешил проститься с домашними? 평소에 우리가 뭐 주님 일 한다고 가족과 작별하지 말라 그 말 아닙니다, Здесь не 여러분. имеется в виду, что обычные дни у меня Божье дело, и я не буду прощаться со своими. 자, 이 사람은 어떤 형편에 놓여 있는 Вот давайте 거예요? посмотрим, в какой ситуации находится этот человек. 가족한테 작별 인사를 하러 갔는데 Вот он пошел проститься с домашними, ладно, Иисус 가족한테 разрешил. 붙잡힐 가능성이 있는 거예요. А есть вероятность, что домашние будут удерживать этого человека, не отпустят. 주님을 쫓지 못할 상황 속에 놓여 있는 То есть в 거예요. такой ситуации, что, скорее всего, он тогда не сможет следовать за Господом. 그래서 가족과 작별하고 가족의 허락을 받는 것보다 더 우선적으로 주님을 따라가라는 И 얘기거든요. поэтому прежде чем проститься, самое главное, еще впереди этого должно быть Божье дело. 그래서 확고한 의지를 가지지 못한 사람은 У которого нет твердой воли, 주의 일에 동참해도 뜻을 이룰 수가 없어요. он не сможет, да, участвовать в Божьем деле. 뒤돌아보는 사람이잖아요. Он, значит, тот, который озирается назад. 이스라엘 사람들이 애굽에서 나와가지고 Когда израильтяне вышли из Египта, 그 구원의 은혜를 입었는데 они облеклись в благодать спасения, 자꾸 да? 뒤돌아보잖아요. а все время оглядывались назад. 길이 조금만 어려우면 뒤돌아보면서 돌아가려고 하잖아요. Как сложно там что-то случается, они оглядываются назад, хотят опять вернуться в Египет. 이미 홍해바다를 건너버렸어요. Они же уже перешли это Красное море. 손에 쟁기를 이미 잡았어요. Уже взяли за плуг в руку свою. 뒤돌아서서 애굽으로 갈 수 없어요, 결단코. И, естественно, оглянувшись назад, они никогда не смогут попасть в Египет. 내 구원이 사실이라면 Если действительно я получил спасение, 나는 я 다시 세상으로 돌아갈 수 없습니다. уже не могу вернуться опять в этот мир. 하나님 말씀대로 사는 길밖에 우리에게는 선택이 없는 У нас нет 거예요. уже права выбора, остается только путь жить по Слову Божьему. 그래서 Поэтому, 주님께 합당한 사람이 되려면 чтобы стать достойным Господу человеком, 처음부터 с самого начала 단호한 의지와 굳은 결심이 있어야 되고 нужно принять твердое решение, принять твердую силу, волю Божию, волю свою нужно применить. 그리고 지속적으로도 굳은 마음을 가지고 있어야 돼요. 의지가 있어야 И 돼요. вот эту волю, да, мы должны свою поддерживать до конца. 근데 이 세 번째 사람은 И вот третий человек, 구원 это, 받았지요. он спасен, 근데 конечно. 쟁기를 잡고 뒤를 돌아다보고 있는 거죠. Но он хочет возложить руку свою на плуг и озираться назад. 성경은 뒤로 돌아보는 것을 늘 부정적으로 Вот Библия, 얘기합니다. когда озирается назад, всегда говорит в негативном плане. 롯의 아내는 뒤를 돌아다본 Вот 거로 когда 소금 기둥이 жена 되었더라. Лота оглянулась назад и превратилась в соляной столб. 개가 그 토하였던 대로 돌아가는 것처럼 Вот как пес возвращается на блевотину свою. 옛 Опять. 생활로 돌아가는 사람들이 있어요. То есть есть люди, которые возвращаются к прежней жизни. 개는 토한 것을 또 먹습니다. То есть пес вот свой блевотин опять кушает. 그래서 개라고 얘기해. 개. Поэтому говорят, что это пес. 돼지가 더러운 곳에 다시 눕는다, 뒹군다 Вымытая 그러잖아요. свинья идет и опять валяется в грязи. 자, 깨끗한 척했지만 То есть, может быть, делает вид, что она чистая, 그렇지만은 Но 깨끗한 равно- 것이 불편한 거예요. но чистота для этой свиньи некомфортна. 자, 그리스도인은요, А христиане, 양, они как 양입니다. 양. овцы, да? 성경에 양이라고 돼 Библия 있어요. уподобляет христиан овцам. 양은요, 더러운 곳에 А 넘어지잖아요. вот когда овца, да, упадет, допустим, в грязном месте, 즉시 일어섭니다. она тут же хочет скачать. 돼지는요, А вот свинья, 넘어지면은 когда если упадет, 너무 좋은 ей 거예요. так нравится валяться в грязи. 거기서 막 놀아요, И 뒹굴면서. наслаждается, находясь в этой грязи. 우리도 마찬가지예요. Играется. То же самое и мы. 어떤 사람이 진짜 구원받았느냐 알고 싶으면 Если вы хотите узнать, какой человек действительно спасенный, 어디에서 뒹굴고 있는가 보면 돼요. посмотрите, где он там купается или там, где там 세상에서 뒹굴고 играется. 있는지 Либо в миру ему нравится находиться, 아니면 주님 편에서 либо находясь на стороне 어떻게 Господа, 해서든지 형제 자매들과 함께 하려고 하고 любым 있는지 путем хочет находиться с братьями и сестрами. 분명하게 Это 드러납니다. явно будет видно. 그래서 성경에 너희는 다시는 망령된 대로 돌아가지 말지어다. И Библия говорит, больше никогда не возвращайтесь к чему-то нечестивому. 그래서 주님을 따르고 주님을 섬기는 사람이 하나님의 생명이 있다는 분명한 증거입니다. И тот, кто верует в Господа, следует за ним, это явное доказательство, что в нем есть жизнь Божья.
제가 시간이 없어서 길게 얘기는 못 하겠고요. Да, больше я не могу говорить, поскольку время не позволяет. 올바로 섬기려면은요. Единственное, что хочу сказать, чтобы правильно служить, 우리는 두 가지에 주의해야 됩니다. Мы 두 가지를 должны 모아야 됩니다. обращать внимание на две стороны, то есть собрать для себя две вещи. 시간을 모아야 됩니다. Это 시간. нужно беречь время свое. 그다음에 Так? 물질을 모아야 И 됩니다. также собирать что? Что-то материальное. 최대한 아껴서 쓰면서 모아야 То есть 됩니다. очень беречь их и собирать. 시간을 가장 가치 있는 곳에 드리고요. То есть самое такое время мы будем тратить на самое ценное что-то. 물질을 가장 И 귀한 то 것에 же 드릴 самое 때에 материальное, когда будем тратить на самое драгоценное. 섬김은 Да? 빛을 보는 거예요. И тогда вот это служение увидит свет. 그러니까 내 시간을 어디다 Так, 드린다고요? на что я трачу время свое? 복음 전하는 곳에. На благовестие. Так? 복음 전하고 있는 장소에 Либо в том месте, где идет 이게 благовестие. 잘하는 거, 지혜로운 거예요. Это мудро тогда 내 поступаем. 물질을 어디다 А 드린다고요? материально на что я трачу? 복음을 전하는 곳에. Опять на благовестие. 복음 전하는 곳에 드려요. То есть я трачу на это свое материальное. 그러면은 내 섬김이 하나님 앞에서 빛을 발하게 И 됩니다. тогда как раз будет мое служение покажет свет перед 시간을 Господом. 어디에다가 가장 많이 쓰느냐? Вот на что мы больше всего тратим время свое? 그것이 내 인생입니다. Это и есть наша жизнь. 물질을 어디에다가 가장 많이 쓰느냐? Либо на что я больше всего трачу что-то материальное свое? 그것이 진짜 내 Вот 인생이에요. это показывает, какая твоя настоящая жизнь. 그래서 우리가 주님께 헌신한다 그럴 И 때는 когда мы говорим, что у нас есть самоотдача Господу, 시간을 어디에 투자하느냐, 물질을 어디에 투자하느냐고 관련이 돼 있어요. это будет связано с тем, на что ты тратишь время, материальное свое. 그래서 섬긴다는 것은 기회입니다. 기회. Поэтому служить – это шанс на самом деле. 주님을 возможность. Когда нам дается возможность 교회를 служить 섬기고 Господу, церкви, 성도를 섬기고 служить святым церкви 불신자를 섬기는 것. и также неверующим 이 служить. 모든 것이 우리에게 기회로 주어진 거예요. Это все дается нам в виде возможности, шанса. 우리는 마침내 두 가지 운명을 보게 될 Поэтому, 겁니다. наконец-то, мы встретимся с двумя судьбами, будем так 말라기 говорить. 3장 18절. Давайте откроем от Малахии книга, 3 глава, 18 стих. Страница 925, 3장 18절입니다. 3 глава, Малахия, 18 стих, 925 страница. «И тогда снова увидите различие между праведником и честивым, между служащим Богу и неслужащим Ему». 자, 그때에 너희가 돌아와서 마지막 때입니다. И тогда, то есть последние времена, 의인과 악인이라 그랬죠. увидите разницу между праведником и честивым. Да? 하나님을 섬기는 자와 섬기지 아니하는 자를 То есть 분별하리라. Вы будете различать, да, кто служит Богу и кто не служит Ему. 마지막 때에는 반드시 분별하는 것이 있을 거예요. То есть в последнее время непременно будет различие, 마태복음 13장에 있는 것처럼 как Матвей 13 главе, 곡식과 когда 가라지를 пшеницу 구별합니다. отделяют от плевелов, да, 세상에서는. в этом мире. 교회 안에서는 А в церкви 좋은 물고기와 나쁜 물고기를 구별합니다. хорошую рыбу отличают от худой рыбы церкви. 임시적으로 함께 있도록 허락하셔요. То есть Бог допускает, что временно Он находился вместе со всеми 두 가지 이유가 있죠. по двум причинам, 구원받지 않은 사람도 что и неспасенный человек 구원받은 사람들과 함께하는 가운데 구원 얻을 수 있는 기회를 주시는 거예요. вместе. 은혜를 Почему он должен 베푸시는 거예요. находиться со спасенными людьми, чтобы тем самым Бог дает ему шанс тоже получить спасение. 왜 구원받은 사람들 속에 구원받지 않는 사람이 섞여 있느냐? Вот почему среди спасенных людей смешаны также неспасенные 그거를 люди? 지나치게 구별하는 것은 성경적이지 И 않습니다. когда чересчур вот это различает, да, это не по Библии. 가라지를 뽑다가 Да. 곡식까지 Когда 뽑으라 Иисус сказал, 염려하라. оставьте, как бы вы, вырывая плевелы, не вырвали также пшеницу. 추수 때까지 내버려 То 두라 есть 그랬잖아요. оставьте на время жатвы. 미안하지만 죄송하지만 Я извиняюсь, но 제가 죄송할 건 없는데 유감스럽게도 То есть 마지막 때까지도 교회 가운데에는 섞여 있는 거예요. мне нечего извиняться, но просто, к сожалению огромному, даже до последнего времени они так и остаются смешанными. 주님이 церкви. 오시면 А когда придет Господь, 분별하십니다. все 분별. будет уже различать, Он отделять будет 의인과 악인을 Да. 분별하고 Он будет различать. 섬기는 자와 섬기지 않는 자를. праведника от неправедных, нечестивых и служащим Богу, и 여기 между неслужащими. 분별하리라 무슨 말이냐면은요. Что означает здесь слово «различие»? 확실하게 보게 될 것이다. Это означает, что четко вы увидите. 너희도 확실하게 그때는 알게 될 것이다. Вы 그 сами 말이에요. четко будете знать уже тогда. 자,
그래서 하나님의 분별이 있습니다. Поэтому есть Божье различие. 근데 말라기 4장 1절에서 3절 Но 보시면은 если посмотреть 4 главу с 1 по 3 стихи, 같이 한번 읽어보죠. 4장 1절에서 3절. читаем с 1 по 3 стихи. «Ибо вот придет день, пылающий, как печь, тогда все надменные, поступающие нечестиво, будут, как солома, и попалит их грядущий день, говорит Господь Саваоф, так что не оставит у них ни корня, ни ветвей. А для вас, благоговеющий пред именем моим, взойдет солнце правды, исцеление в лучах его, и вы выйдете и взыграете, как тельцы упитанные». И будете попирать нечестивых, ибо они будут прахом под стопами ног ваших в тот день, который я соделаю, говорит Господь Саваоф. 구약 성경에서 여호와의 날 그러면은요. Когда в Ветхом Завете встречаемся с фразой «День Господень», 심판의 날을 항상 말합니다. всегда здесь говорится о дне суда. 자, 이제 И вот, 불로 심판할 때가 이르러요. вот придет день, когда Бог будет судить огнем. 너무 뜨겁습니다. Это будет такой горячий, так будет горячо. 그래서 극렬한 풀무불 같다 Это 그랬어요. как пылающий, как печь придет тот день. 이제 세상은 И этот мир тогда... 불로 심판하기 위해서 간수되었다고 베드로 사도가 말하잖아요. Помните, как Петр I говорит, что этот мир сохраняется для суда огнем. 그래서 다 풀과 같이 타버릴 것이다. И все сгорит, как солома потом. 자, 여기 누구를 태웁니까? А кто будет гореть-то? 악을 행하는 자. Поступающие нечестиво 뭐 будут 그건 гореть. 당연한 거지요. Да, это естественно. 근데 그보다 앞서서 뭐가 Но 있어요? до этого кто? 교만한 자 그랬어요. Надменные 여러분, 누가 причисляются. 교만한 자가 뭐예요? А что означает надменные? 자기 생각대로 인생을 사는 Который 사람. живет в этой жизни по своему рассуждению, 왜 자기 생각대로 как он 살아요? считает нужным. А почему он так живет? 창조주 하나님을 잊어버렸기 Потому что 때문에, 마음에 두지 않기 Творца 때문에 Бога, не поместил Бога в сердце своем. 자기 생각대로 자기 판단대로 사는 То 거예요. есть он живет по своему суждению, как он думает. 우리가 세상에 살 때 그걸 잘못이라고 누가 얘기합니까 우리에게? А когда мы живем в этом мире, никто же не указывает, что это неправильно, так? 다 자기 생각대로 살죠. Все же живут, как они считают 그렇지 않습니까? нужным. Ведь так же думают. 그거를 교만이라고 생각하지도 않고 죄라고 생각하지도 않아요. Но люди думают, 당연하다고 생각해요. что это и есть надмение, что это грех. Считают, что это нормально. Так 성경은 естественно, а Библия 그건 당연한 것이 아니다고 말합니다. говорит как раз, что это не является нормальным. 왜? Почему? 태초에 하나님이 Что 천지를 вначале 창조하시니라. сотворил Бог небо и землю. 삶의 원리, 질서 다 하나님이 То 세워두셨어요. есть Бог установил принцип жизни. Вот это. 그러니까 하나님의 뜻, 생각을 따라서 살아야 되는 И 거예요. поэтому человек должен жить по воле Божией, как Бог думает. 그게 겸손. И здесь мы можем говорить о смирении человеческом, 근데 скромности. 하나님을 알지만 А когда люди знают о 하나님 Боге, 저만큼 но 밀어버리고 так отдалили от себя Бога, 자기가 인생의 하나님이 되어가지고 и сами становятся Богом своей жизни, 자기 뜻대로 자기 생각대로 사는 и 거예요. живут по своей воле, как они думают. 이거 교만합니다. Вот это относится к надмению. 그래서 이 교만하다 이건 영적인 죄예요. Поэтому надменность здесь относится к духовному греху. 악한 자, 도덕적인 죄거든요. 이게 Нечестивый это как раз относится к моральному 여러분 греху. 도덕적인 죄보다 Но чем 영적인 морально-нравственный 죄가 грех, 훨씬 큰 거예요. духовный грех намного серьезнее. 우리가 이 세상에 살 때는요. А когда живем в этом мире, 도덕적인 죄가 크게 느껴지는 거예요. мы сильно чувствуем вот это морально-нравственный грех. 아니, Да? 도둑질 한 사람하고 Вот если взять вора, 마음으로 도둑질 해야겠다 생각한 사람하고 и человек, который в душе только подумал что-то украсть, 누가 더 나빠요? кто хуже при этом? 도둑질 한 사람이 세상에서는 더 나빠요. В этом мире будет тот, который украл явно, да? 근데 도둑질 하려는 생각도 틀렸어요. Но даже человек подумал украсть, это тоже плохо. 하나님은 А Бог 여기 교만한 자라고 얘기한 겁니다. указывает 교만한 четко, 자. что все надменные будут 이것이 гореть, как 악한 солома. 짓을 한 것보다 훨씬 큰 거예요. Этот грех намного страшнее, чем тот, который поступал нечестиво. 이것이 원인이고 인간의 근본적인 문제이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что это и есть причина, основная причина человечества. 자, 그래서 여기 보면은 이제 Затем, 그런데 치료하는 광선이 나온다 ну 그랬죠. вот исцеление в лучах зайдет. 여기 다른 종류의 사람들이 Это уже 있습니다. другая категория людей, да? 이거는 재림으로 가져올 모든 축복을 얘기하는 거예요. Здесь говорится о всех благословениях, которые придет со вторым пришествием 자, Господа. 너희에게는 의로운 해가 떠올라서 주님이 나타나셔서 그 말이에요. А для вас зайдет солнце правды, это имеется в виду Иисус Христос. 치료하는 явится. 광선을
И исцеление в лучах 바란다. Его зайдет. 모든 은혜를 우리에게 주시는 То 거예요. есть дается 현실로 하는 겁니다. вся благодать на деле. 모든 축복입니다. Все благословение. 그러니까 어떻게 해요? И поэтому что будет? 외양간에서 나온 송아지 같이 뛸 И вы 것이라. выйдете и взыграете, как тельцы упитанные. 소가 출산하는 거 혹시 보셨어요? Видели, как рождаются телята? 태어나면은요, И когда рождается, 얼마 되지 못해서 곧장 몸 흔들고 탁 섭니다. да, проходит немного времени, он уже встает на свои ноги, да, и выходит уже. 뛰입니다. Прыгает даже. 자, 이 세상은요, А в этом мире 외양간과 같은 это 곳이에요. похоже тоже как на это стойло, где вот 동물의 находится. 외양간, 우리가 깨끗합니까? 냄새나고 더러운 А вот 곳이에요. стойло, где содержится животное чистое, нет, оно, извините, не ароматно пахнет, оно 세상이 грязное. 여러분 눈에 아름답게 보일지는 Я 모르겠지만 не знаю, может, в ваших глазах этот мир кажется прекрасным, 하나님 볼 때는 동물 우리와 같다는 거예요. но в глазах Бога он похоже на стойло, где содержится животное. 이 세상은 냄새나는 좁은 울타리입니다. И поэтому этот мир, это как бы узкий забор, который источает нехороший запах. 주님 다시 오시면 И когда придет уже Господь, 우리는 그 외양간에서 벗어나서 мы выйдем из этого стойла, 송아지가 펄쩍펄쩍 뛰는 것 같이 기쁨으로 뛸 것이다. и как тельцы упитанно прыгают, да так им будем в радости прыгать. 얼마나 생생한 표현입니까? Такое живое воображение, как бы 새하늘과 새 выражение. 땅에서 천국에서 когда 이렇게 기쁨으로 뛸 것이다 그 В 말이에요. Царстве Небесном, на новом небе, новой земле, вот так будем в радости 우리는 прыгать. 새로운 세계에 들어가게 될 То есть 겁니다. мы же войдем потом в новый мир. 질적으로 완전히 달라요. По качеству сам совершенно другой мир. 우리 이 지구, 이 우주를 이루고 있는 원소가 기껏해야 100개 남짓해요. Где-то говорят, 100 примерно видов элементов, да, они формируют, образуют этот земной шар, как бы земной шар. Прибывает. 100개 원소로 이렇게 아름답게 만들었으면 Если с помощью 100 элементов Бог таким прекрасным создал этот мир, 만약에 200개로 만들면 а 어떨까요? представьте, будет 200 элементов, да, и будет создан этот мир. 그 아름다움이 극히 다를 То 거예요. это будет совершенно другое качество, другого качества красота. 지금 우리 눈은요, Сейчас наше зрение 불완전해요. несовершенное. 다 보질 못해요. Мы не можем все увидеть. 근데 모든 것을 볼 수 있다면 더 아름다운 곳일 거예요. Но 아마. когда все 지구는. потом сможем увидеть, представляете, какой будет прекрасный мир. 근데 새하늘과 새 땅은 질적으로 완전히 поэтому 다르기 때문에 너무 아름다운 곳이라고 Царство 성경은 말합니다. Небесное, новое небо, новая земля, это покажется совершенно другой мир, об этом говорит 그래서 Библия. 달리 말로 설명할 길이 То есть, 없으니까 поскольку невозможно человеческим языком это объяснить, 요한계시록 21장, 22장에 뭘로 설명이 돼 поэтому 있어요? чем объясняется вот это Царство Небесное, 그 길은 정금으로 돼 откровение, 있다. что дорога там золотом устлана, 길 там, 자체가 да? 금으로 돼 있다. Представляете, дороги там 그리고 золотом покрытые. 각종 귀금속으로 돼 있다. И 그랬잖아요. всякими вот 보석으로 돼 этими 있다. драгоценными камнями, изумрудом, там, 실제로 그렇게 алмазом. 그렇다는 얘기이기보다는 Чем действительно так будет, да, 이 сказать. 세상에서 가장 값어치 있다고 여기는 것들로 지금 설명을 하고 있는 Просто это 거예요. объясняется, да, на основе самого драгоценного, что есть в этом мире. Тогда представляете, какой это будет мир там. 그래서 질적으로 다른 세계 속으로 우리가 То 들어가게 될 есть мы 텐데 входим в совершенно другой по качеству мир. 천국은 있다. Но Царство Небесное, оно есть. 이것이 성경의 일관적인 말씀입니다. Вот оно, как бы связующее звено, о чем говорит Библия. 여기는 하나님이 계신다. Здесь есть Бог. 여기는 예수님이 계시는 곳이다. В этом месте будет есть Господь Иисус. 그런데 그 주님을 따르는 사람도 주님을 섬기는 자도 거기 있을 것이다 그 말이에요. И имейте в виду, что человек, который следует будет за Господом, да, и будет служить Ему, он будет также находиться в том месте. 여기는 의식이 있는 В 세계입니다. этом мире, где работает сознание, в этом 무엇을 мире, 배울 да? 필요 없어요. 지식이 Да? 충만한 Там 세계입니다. уже не надо ничему учиться, уже полно будет знаний у людей. 기쁨과 즐거움이 충만한 세계라고 В этом 했습니다. мире будет полно радости, веселья. 빛이 충만한 세계라고 했어요. Столько будет света там. 한마디로 상상이 불가능한 세계. Словом, да, просто невообразимый мир будет. 이 영광스러운 소망을 우리가 가지고 И 있어요. поэтому мы живем с этой славной надеждой. 아마 천국에 가면 Наверное, когда попадем в Царство Небесное, 전부 다 입 벌리고 있을 все 거예요. будем с открытым ртом ходить там. Да? 너무 놀래가지고 До того 계속 놀래니까 입을 담을 틈이 없어요. Мы не сможем даже рот закрыть. Все время будем удивляться там. 그런 세계일 겁니다. Это будет такой мир там. 자, 하나님께서 Итак, Господь Бог,
하나님 주님을 섬기는 사람을 귀하게 여깁니다. Насколько Он будет ценить тех людей, которые служат Господу. 마침내 영화롭게 И, 하십니다. наконец, прославит. 주님의 영광을 함께 누리게 합니다. Будут наслаждаться вместе со славой Господь Божией. 그래서 우리는 성경을 통해서 필요한 것들을 다 공급을 И 받습니다. поэтому через Библию мы подкрепляемся всем необходимым. 성령의 공급으로 인해서 Благодаря подкреплению Духа Святого. 우리는 교회 가운데서 주님의 역사를 크고 작은 역사를 계속해서 보아야만 하고 일어나야만 하는 거예요. Находясь в церкви, мы должны увидеть воочию, то есть действие Божие, и это действие должно продолжаться. 지금 이 세상에서도 우리는 귀히 여김을 받습니다. Даже в этом мире, да, нас Господь драгоценным образом ценит. 다만 이 땅에서 주님이 우리를 사랑하는 방법이 다른 거예요. Единственное, что на этой земле Господь по-другому любит нас, своих детей. 부모가 가끔은 야단도 치고 Вот так же, как родители иногда ругают своих детей, 책망도 하잖아요. наказывают своих детей. 부모가 그렇다고 해서 나를 사랑하지 않는 건 Но 아니죠. это же не говорит о том, что родители не любят 주로 меня. 엄마는 품어주고요. Обычно мама обнимает своих детишек, 아빠는 엄하게 а 말하고요. папа строго скажет, да? 둘 다 사랑의 다른 모습이에요. Просто это другое проявление каждой любви. 우리 애가 이 땅에서 고난을 받고 반대를 받고 핍박을 받는 것도 То же самое, когда мы страдаем в этом мире, нас гонят, иногда бывает и преследование. 결과를 생각하면 하나님이 우리를 사랑하는 모습이에요. Но если подумать о результате, тем самым Бог просто любит нас. 하나님의 사랑에 대해서 우리가 생각하는 방식과 다를 뿐이에요. Потому что наши мысли о любви Божией, как Бог думает, это совершенно разное. 그래서 주님을 섬기는 자는 주님을 따라갈 것입니다. Итак, кто служит Господу, последует за Ним. 어디까지요? Только докуда? 새하늘과 새 До 땅까지요. нового неба, новой земли. 무한한 영광 Да? 가운데서 И будет находиться в безграничной славе. 기쁨의 찬양을 하는 날이 있을 И 겁니다. будет день, когда будет с радостью восхвалять Господа. 힘내서 그때까지 걸어가야 Поэтому 되는 давайте 거예요. будем держаться. До этого момента мы должны дойти. 그리고 이 땅에서 우리가 무엇을 위해서 살아야 되는지도 또렷하게 마음을 정하고 사는 게 должны 필요합니다. определиться в сердце, для чего мы живем теперь в этом мире. 그래서 마음을 새롭게 해서 주님을 섬깁시다. Поэтому давайте обновим свое сердце и будем продолжать служить 예, Господу. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 십자가의 보혈로 저희를 구속해 주시고 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что Ты искупил нас Своей драгоценной кровью на кресте и даешь нам жить, уповая. 소망에 합당한 삶을 살도록 교회 가운데 두시고 저희를 주님의 말씀으로 인도하여 주셔서 Также 감사합니다. благодарим, Господь, что Ты поместил на церкви, чтобы мы жили достойно упования Царства Божьего и ведешь нас Словом Твоим Божьим. 연약한 저희들 악한 이 세상에서 보존하여 주시옵소서. Храни нас, Господь, в этом нечестивом мире, поскольку мы немощны еще. 마침내 주님 앞에서 기쁨의 찬양을 할 수 있도록 은혜 베풀어 И дай Тебе 주시옵소서. благодать, чтобы наконец мы предстали потом перед Тобой и могли с радостью восхвалять Тебя. 이 교회를 통해서 끊임없이 주님의 역사가 일어나도록 우리 가운데 함께 해 주시옵소서. Пребывай, Господь, всегда с нами, чтобы через эту церковь не прекращалось действие Бога. 남은 일정도 주님이 주장해 И весь 주시옵소서. этот день, Господь, мы поручаем в Твои руки, возлагаем. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 И во имя 그리스도의 이름으로 искупившего нас и 기도드립니다. воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.